Сейчас постараемся, надеюсь, что мы будем в эфире. Так. YouTube чувалаз. Доступ хылаздук, конечно. Меня видно, слышно. Раз, два, три, четыре, пять. Хэш уйсо. Да, я помню о конфиденциальности и так далее. 4 человека, и мы здесь четко. Эйнс хэшуй, нормально все. Всех, кто в Инстаграме, сюда, сиябахиш, Ютуб, чуа, Инстаграм, чуа, точнее, все, кто был там, уже можете сюда присоединиться, да. Так вот, надеюсь, что повторяться мне не придется, но мы постараемся с вами данный вопрос. Я надеюсь, что я вам ответил. Куза, связь дикю, хэшу, гушу, все нормально? Ва алейкум ассалам. Так, Юба Шламбах. Так, Ибрахим, когда вопросы, когда это Малгобек и Сунжинский район, все, кажется, связь плохая. Ваша YouTube чувалам башлам .39 лайф YouTube канал девала тегидолиш ше YouTube канал йочу. Ну что ж, итак, вопросы, которые были задавали, когда это был ваш, то, что скрины, которые я закидывал, после чего начали говорить, что это является фитной, почему вы закидываете такие ролики, почему ты показываешь. Во-первых, этот человек и такие люди, они сидят, они записывают и закидывают. Когда мы отвечаем на эту ложь, все начинается, как говорится, начинаются проблемы. Проблема заключается в том, что когда мы начинаем говорить правду, возникает такой казус. Шуат-и тхайчарлу агдейц. А шуниш сунца боша. Начинается все с того, что, мол, это на самом деле не нашей национальности, это и осетины, и дагестанцы, и евреи, кто угодно, но не наши. Так вот, вопросы, которые задаются. Когда это Малгобек Сунжинский, я вам рассказал, что Сунжинский до присоединения Сунжинский район и часть Малгобекского района были в Чеченской автономной области. Они были 5 лет. После того, как были выкуплены земли у Бека-Черкасского России, эти земли были разданы, и поселены туда были терские казаки, в основе своей, не только туда, на все отвоеванные у чеченцев, в том числе и карабулаков, свободные земли, или их селяне сжигались, и туда сажались уже с другими названиями, туда поселяли терских казаков. Это как бы всем известный исторический факт. Вторая тема, это не тема, а продолжение этого вопроса. Каким образом, если вы начинаете говорить, что, мол, якобы вот эти земли, вот эта территория, она была... Так, собор делаешь? Так, собор делаешь? Во хэшу. Валла билац, асукете. Кихуда диесунца, аса чодуч дуис кихицанна кепара. Я не могу ничего изменить. Петлички у меня нет, у меня есть то, что есть, как говорится. И вот, продолжая эту тематику, когда мы отвечаем, начинаются разговоры, почему вы написали, почему вы сказали, и все другие.
После того, как на этих землях были посажены терские казаки, я хочу, чтобы было понятно, земли забрали не только вплоть до Владикавказа, да, заселили терские хутора, но они доходили и в том числе и крепость Грозная, и Петропавловка, и Ильиновка, все вдоль реки Сунжи, то есть это получается левая сторона Сунжи, в основе была усеяна терскими хуторами, терских казаков заселили туда. Это было не только в Ингушетии. И вот эта карта, на которой показывают якобы, что вот такая большая Ингушетия, это же, конечно же, фейк. Нет, конечно же. Эти земли, он показывает разные, там есть военно-осетинский округ, есть чеченский округ, ну и так далее и тому подобное. Карты у нас достаточно, и очень много вы можете посмотреть. После того, как Иосиф Виссарионович или не знаю кто-либо там другой, ну, наши нарнийцы пытаются указать, что у меня начинается вся эта проблема в Ютубе, слышно все четко, все хорошо. Эти земли объединили, и эта территория стала общей, ЧССР. В 1991, 90-х годах, 91 годах, когда начали расходиться, вот эти территории начали, поясню вам, начали уже быть спорными, то есть в 1994 году. Поясняю почему. Дело в том, что эта часть была в основе своей заселена мелхистинцами, арстхоевцами, чеченцами. В этой области проживало в то время большое количество. До тех пор, пока не начался ингушско-осетинский конфликт. Вы знаете, после чего, после этого конфликта, пригородный район Осетина остался за осетинами, как и Владикавказ. И беженцы оттуда хлынули в Чечню. Само собой, прошли всю Ингушетию, в Чечню, приняли в Чечне, и к этому вопросу мы тоже вернемся. Так, собор делаешь. В Чечне, в городе Грозном, те, кто был грозненский, помнят, свои ингуши многие приняли, и многие гостиницы, и в разных местах. Не только в столице были приняты. Я вам рассказывал и про другие районы, в которых были размещены непосредственно чеченцы, которые разместили в других районах беженцев из Ингушетии. Но их не считали беженцами, считали у себя дома. Мы считали себя одним народом. Идем дальше. Я хочу, чтобы мы не отвлекались, и я ответить хочу на эти вопросы. Дальше пишет, искусство Ингушетии пишет. Когда это Малгобек и Сунжицкий были вашими, я вам сказал, эти 5 лет были нашим. До этого они не были никогда ингушскими, чтобы было понятно, что они добровольно после того. Если сегодня говорить так, что там живут ингуши, и это уже, значит, все за Ингушетия, если так судить, этот вопрос, я прошу вас еще напомнить мне, я вам покажу один видеоролик, чтобы вам было понятно, напомню, вот эту методику, там, где проживаешь, что это моя земля и моя родина. Вот такой методики прибегали, и оказывается, этот метод работает неплохо, и причем с первой половины 19 века, так сказать. Ну да ладно, не забываем. Вплоть до Галашек, Малая Чечня, потом имамат проигрывает России, Россия раздает земли терскому казачеству, и своим, верно, тот, кто служил в царской армии, им раздает земли, награждает их этими землями и заселяет их по этим местам. Так, соболеешь. Так, соболеешь.
по этому вопросу хочу башлам. Многие историки и блогеры твердят, что до Валерика земли якобы они когда-нибудь вернут их. Я отвечаю на этот вопрос, как раз таки я зачитаю сейчас вам один документ. Теперь смотрим по документам, чтобы не было всяких лишних разговоров. Сейчас здесь 65 человек, надеюсь, остальные тоже подключатся. И, конечно же, мы дадим знать. Зачитываем документ, официальный документ. Смотрим, чей же был Малгобек и Малгобекский район. Из письмо номер 4, из письма представителей ингушского народа Никите Сергеевича Хрущеву с просьбой разрешить вернуться ингушам на родину не позднее 17 марта 1956 года. ЦК КПСС. Товарищу Хрущеву Николаю Сергеевичу. Дорогой Никита Сергеевич, мы решили обратиться к вам, это официальное письмо, чтобы было понятно, да, вы же любите документы по документам. Мы решили обратиться к вам с настоящим письмом, хотя нас никто не уполномачивал к этому. Но мы хотим в этом письме выразить думы, чаяния и надежды своего народа. Надежды своего народа, которые так сильны в нем и не знать о которых мы не можем. Мы пишем это письмо только потому, что выражаем в нем не только свои чувства, мысли и надежды, но мысли, чувства и надежды всего ингушского народа. В настоящем письме мы пишем только об ингушах. Не потому, что хотим в чем-либо отмежеваться от чеченского народа. Чеченцы и ингуши в скобках родственные по происхождению, языку и культуре. В советских условиях складывались на Кавказе, хотя я не знаю, как здесь написано, в советских условиях складывались на Кавказе в единую социалистическую нацию, а потому, что будучи ингушами, лучше знаем ингушей, их прошлое и настоящее, их чаяния и думы. Чтобы вам было понятно. Это документ Никиты Сергеевича Хрущева, это официальный документ. В настоящем письме мы пишем только об ингушах, но это я вам уже зачитывал, да? Чаяния. Все народы и все честные граждане нашего социалистического государства счастливы. На них одинаковой мере распространяются советские законы. Право каждого советского народа ограждены великой заботой коммунистической партии и советского правительства. Ограждены советской конституцией. Берия и его приспешники обвиняли ингушский народ в различных грехах. Главное обвинение заключается в том, что наш народ якобы не оправдал доверие в годы Отечественной войны. Вздорность этого обвинения должно быть очевидна в свете следующих фактов. Здесь дальше. Фашистские войска, я прошу этот момент, валейкум ассалам, этот момент запомнить и услышать. Слушайте дальше. Фашистские войска заняли на территории бывшей ЧАССР Малгобекский район, преимущественно заселенный чеченцами, и часть Псидавского района, заселенного главным образом ингушами. При отступлении фашистов из этих районов с ними не ушла ни одна ингушская семья, не ушел ни один ингуш. Много ли таких районов было из числа временно оккупированных врагом?
Ренегат Берия клеветал на ингушский народ, утверждая, что он готов на борьбу против советской власти. Клевета Берия и его подручных были разоблачены достаточно оказать, что ни до переселения, ни в момент переселения у ингушей и на их территории не оказалось никакой антисоветской организации. Это факт, и от факта никуда не уйдешь. Изверг Берия хорошо знал, что в момент переселения на территорию ЧССР свирепствовала эпидемия сыпного тифа, но он скрыл. И так далее, и так далее. Данный документ мы публиковали и с ним знакомы. Здесь Малгобекский район преимущественно заселен кем? Чеченцами. То есть это документы, которые есть непосредственно. Ну там дальше, кто написал? Так, здесь уже ингушский народ живет мечтой о своих вековых родных местах. Он знает, что его право на эти места обеспечено ему священным принципом национальной политики коммунистической партии Советской Конституции. Смотрим, кто написал, чтобы не было никаких сомнений. Научный работник Мамсагов, инженер-строитель Лянов, писатель Яндиев, писатель Зязиков, писатель Базоркин, поэт Муталиева, член КПСС Бакаев, дальше Тангиев, старший лейтенант запаса партизан, Цароев. Вот эти люди, которые написали это письмо. Вот тот, кому интересно, чтобы вы знали. Ну, я вам, в принципе, ознакомил вас с данным документом. Я надеюсь, что когда он был ваш, или когда он находился у вас, чтобы у вас не было вот таких разговоров. И хочу быстро, коротко пробежаться, напомнить для тех, кто не услышал в прошлый раз. Уважаемые друзья, вы знаете, буквально 2 недели тому назад я был в Итумкалинском районе, Аргунском ущелье, и встретился с коренными жителями, непосредственно прямым потомком Итона, в честь которого назван Итумкалинский район. И он рассказал, как в 1992 году в количестве 200 человек, в Итумкалинском районе, это высокогорная Чечня, алейкум ассалам, в высокогорной Чечне, в Итумкалинском районе были беженцы из Ингушетии, 200 человек. Он четко описывал, в каких автобусах они были, как они выглядели, как они были одеты, в каких доме-интернате и в школе их разместили, как их отцы и старшее поколение полностью категорически запретило просто даже шутить или запретили это делать с нашими сестрами-ингушками, которые приехали. И они говорят, ни один человек не смел к ним подойти и сказать, «Эцолларбяш». Каждый день или второй для них убивался или одна корова, или же 2-3 барана, чтобы у них было мясо. Каждые 2 дня. Это по словам этого представителя этого района. Итумкалинский район, высокогорье Чечни, 200 человек приняло. Уже говорить об остальном не нужно. Вы сегодня, не вы, а остальные некоторые люди сейчас опять начали закидывать этого Весенгирея, который проживает в Ингушетии. Он из тейпа Кей. Кей это чеченский тейп. Я не знаю, болел ли он, или то он одно говорил, то он другое говорил, что не пропустили. Это он еще в более взрослом возрасте говорил, что якобы не пропустили через границу, не пропустили ингушей. Это все неправда. Пропустили, приняли. И приняли, и в Асиновке приняли, и в Серноводске приняли. Да, массово не позволили заселиться туда, в лагерь или пансионат, или как бы курортный санаторий. Но опять же,
курортном санатории директором был сам Ингуш. Мы это говорили еще 3-4 года. Если вы думаете, прошло 4 года, и что мы забыли, кто был хозяином, кто разрешил, кто не разрешил, это все есть. Есть люди, которые в Асиновке и Серноводске принимали беженцев у себя, но об этом не говорят и помогали всем, чем могли. Не надо лгать. Я вам загрузил видео, где говорили, что первыми, кто приехал врачами и работал там до конца, это были чеченцы в Ингушетии, своим братьям приехали. И этому доказывает непосредственно хирург, который говорил, что всем обеспечивают, несколько смен работают врачи, со всего ЧССР приехали, с Грозного приехали, обеспечивают медикаментами. Эта информация тоже есть. Не надо врать, не нужно стравливать с людей. Ведь документов, вы думаете, нету. Здесь есть, на газетах писали, печатные издания, где непосредственно собирались, и поддержка непосредственно для всех. Но все это продлилось слишком недолго. Это было 2-3 дня. За эти 2-3 дня там кто-то что-то сделать, как таковой поехать. Что касается выступления бывшего там военного Хамбиева, то, что ко мне в эфире Швейцарии Герихан Ермячусу, он рассказывал, как они добровольцами поехали туда. Батыр, который пришел, который сам ингуш, который проживал в Грозном, он рассказывал, когда он ехал вызволять свою сестру из Владикавказа, как ему встретились непосредственно машина «Урал», забитые чеченскими добровольцами, которые ехали на поддержку. Это уже неподалеку от поста Чермень. Вот. Были точно так же, вышли со мной военные, которые были во времена Джахара Дудаева, то есть они были в то время военнослужащими. Они рассказывали, говорили, что на тот период Джахар Дудаев сказал: мы не имеем права официально этого делать, но если кто-то пойдет добровольцем, никого никто не держит. И были добровольцы. Сегодня буквально поступила информация, один из подписчиков из Шалей, он рассказывал, как они от 5 до 10 машин с забитыми КАМАЗы или Уралы, тентами, забитыми медикаментами, едой отвезли и поставили туда, в Ингушетии, чтобы все раздать. И другие такие моменты. То есть полевого материала бесполезно или не бесполезно, мое дело рассказать. Бесполезно или нет, это эфир. Если у вас есть вопросы, если хотите задать, вы можете отправить. Я не знаю, как можно здесь запрос отправить, и чтобы видно было одновременно войти в чат, чтобы вместе провести. Здесь можно это или нет, я не знаю, Ибрахим Андикорду. То есть этих моментов достаточно. Этих моментов достаточно, что делал там Сасламбеков и все остальные, как границы на тот период отправлялись, как вытаскивали с этих границ остальных людей, наших соседей, которые показывали русским якобы, что наша граница доходит до Давыденко. Это все информация есть. Есть видеоматериалы, есть документальные. Я это никому не открываю, как бы говорится, это история все. Следующее, то, что он написал, мы быстро будем пробегать, чтобы ответить на эти вопросы. Он написал: когда они были ваши, совести нет у вас, бах. 2 огромных района, Наурский, Шилковской, переданы в Чечено, прошу заметить, передано Чечено с маленькой, он пишет, Ингушетии с большой. У вас остался, но это недолго. Дальше он, но это недолго, иншаллах, упоминает имя Аллаха в своей бессовестной лжи. Будет шариатский суд скоро, придет время, когда ваши лицемеры будут у корыт, запятая. Тогда с мусульманами мы решим этот вопрос. Ну, во-первых, что касается того, что кто будет у корыт, а кто нет, это время покажет. Раз. Во-вторых, что касается, вы не ведаете тем, что будет дальше. Это знает только Аллах. Что касается мусульман, вас по мусульманским традициям звали на шариатское решение суда, чтобы вы пришли, решили, по шариату все было чин-чином. И от
дневного намаза до заката Малбузлама скачался, вас ждали, старейшины ждали, представители орстхоевцев ждали, которые являются частью ночи народа, муфти вас ждал, и все люди, которые должны были прийти. На шариат вас позвали, но вы не пришли. И вот эти отмазки типа того, что это не место для шариатского решения. Для шариатского решения не нужны дворцы и небоскребы. Для шариатского решения нужны алимы, знающие люди. Там должны прийти на шариатский суд и решить. В лесу это будет, в горах это будет. Как будто бы шариатское решение у нас нужно выносить или встречаться обязательно в муфтияте или в мечети. Позови вас в мечеть в городе Грозном, вы туда бы тоже не приехали. Тут суть не в этом. Не нужно сейчас разбрасываться вот этими словами о шариатском решении. Вот. И вот эти сказки про Джохара Дудаева, когда вы начинаете Джохара Дудаева, а с кем должен был непосредственно Джохар Дудаев проводить шариатский суд на тот период? Как таковой власти нету, организовано ничего нет, вы сами добровольно захотели отсоединиться, стать частью субъекта Российской Федерации, и вам что, нужно было из-за вашего хотения просто сразу лево-право зашел и провести шариатский суд, что ли? Так не бывает. Должна быть структура, с которой непосредственно этим должны заниматься. Второе. Что касается Наурского, Шелковского района, иншаллах, не будут наши. Это все тоже ерунда и сказки. Поясню вам почему. Во-первых, за счет чего были даны Наурский и Шелковской район? Потому что было запрещено, категорически запрещено возвращаться в горные районы чеченцам. И проверим, давайте назовем, какие районы запрещено было возвращаться. Галанчожский, Чечня, Шаройский, Чечня, Чеберлоевский, Чечня, и Тумкалинский, частично запрещено, Чечня, Веденский, не везде было разрешено. Чечня, которых запрещено было селиться. Из-за того, что боялись, что может возникнуть, опять же, проблемы, что могут обречества возникнуть, что могут воевать, что могут сопротивляться, уничтожать и так далее и тому подобное, категорически запрещено было, а людей нужно было размещать. Плюс бунт, который подняли в Грозном некоторые армяне и русские, которые были против категорически, чтобы чеченцы заселили столицу. И за счет этого в этом документе четко сказано замен горных районов. Что касается пригородного района, пригородный район это предгорный, это не горный район, чтобы было понятно. Есть горные части, допустим, такие как Джейраховский, да, это горный район. А есть предгорный, то есть до гор, это равнина. И там ни слова нету взамен пригородного района или взамен Ауховского района. Этих слов нету. Там четко написано, потому что не могут расселиться. И чеченцы не согласились бы взять взамен Ауховского района Шелковской, а взамен пригородного района Наурский. Такого нет. Прочитайте этот документ, в этом документе четко написано. И даже после этого всем желающим, когда эти два района дали, попросили переселиться туда. Единицы из ингушей согласились, отказались и поселились в городе Грозном и в Грозненском районе, потому что ссылаясь на то, что это, во-первых, далеко от их исторической родины, во-вторых, климатические условия их не устраивали, потому что там песок, буруны, они не захотели этого и отказались, и не поселились туда. А не потому, что чеченцы им не разрешали. Чеченцы никогда не запрещали ингушам, потому что все шоколадные места в ЧССР в основе своей занимали ингуши. И в университетах, и на заводах, и в фабриках. И у чеченцев с этим проблем не было. Ну, братья, пускай будут.
И все. Никто что-либо с 2018 года ни один ингуш не смог обосновать, что эти земли были ингушскими. Ни один. И не встретились с чеченской стороной, и все об этом знают. Прекрасно. Это так, что, информация. Что касается, иншалла, они наши будут и так далее. Сейчас там, 99%, не скажу, 98% проживают ночью. В Наурском районе это чеберлоевцы, шароевцы в основном. В Шелковском районе это Ножи-Юртовские и оттуда, в Гудермеске, из этой области. Вот как все это было. Вот так все и происходило. Дальше зачитываем этот бред, но и отвечая на него попутно, по истории. Так. Решим вопрос. Дальше он говорит. Будет, когда будут у корыт, кто у корыта, про мусульманов это надо оставить, вы знаете. Решим вопрос, дальше идет разговор, слушайте. Человек, который называет себя братом или братским, или который мне говорит, почему ты это закинул, это провокация, не я это написал. Но я хочу знать, какие мысли у этих людей, у нарнийцев. И что они говорят про мой народ, и про нашу историю, и про нашу родину. Решим вопрос Асиновки и Серноводска. Кстати, бацу, по карте 1934 года, которую вы любите выставлять, они входят в состав Бамут, в наш состав. Бамут, основанный Кориговыми, оказывается, Кориговыми основан Бамут, что абсолютно не является достоверным, ибо Бамутов было 3 для начала, и ни один из этих Бамутов не был обоснован, как говорится, Кориговым. Все 3 Бамута были основаны выходцами из чеченских тейпов. Дальше смотрим. 1934. Ну да, если ты будешь карту показывать 1934 год, то извини меня. И Даттых, и Чемульга, и Карабулак, и Малгобекский район, вы должны будете их вернуть. А это намного больше. Кстати, это Асиновка и Серноводская входила в Сунжинский район, чтобы было понятно. Но во время спорного инцидента большинство этих селений, вы помните, я вам рассказывал во время эфира, и когда к нам заходили, эта ситуация была, жители Асиновки и Серноводской рассказывали, что был инцидент, когда не разрешили хоронить там представителей ингушей. И почему они не позволяли заселяться или продавать участки в этом районе. Все элементарно и просто. Дело в том, что сегодня мы видим, мне в то время в прямом эфире сказали, а у них есть такая идея. Они заселяются, они хоронят туда людей, а потом говорят, вот эта методика, она есть, она существует. Почему? Вы поймете дальше, когда я зачитаю это письмо. И про Валерик поймете, и про Шамиюрт вы поймете, и про все остальное. Но я, конечно же, есть, как говорится, если вы хотите, есть 5 сентября, документ 5 сентября 1992 года вашего идейного вдохновителя, ныне покойного, Бимбулата Богатырева. Газета «Сердало», и он четко записывает и рассказывает, что никакого отношения и взамен не даны ни Шелковской, ни Наурский район пригородному району. Это даже не обсуждается. Это даже не говорится. То, что Гайрбеков Муслим пытался, чтобы эти земли отстоять, эти документы вам зачитывал. Я называю вам ваших историков и ваших политтехнологов и общественников, чтобы было понятно. Я могу зачитать, эта статья Бимбулата Богатырева, она есть. Он рассказывает обо всем этом, что это чушь и бравада. Называем вам дату. Здесь все четко написано. Сердало, 5 сентября 1992 года. Вот. Зачитываю вам документ. Утверждение этому нарнийцу, который пишет, и всем людям, кто пишет, что взамен даны. Вы должны знать, что Бимбулат Богатырев считал себя одним из основателей вообще Ингушетии.
То есть его слово для вас не должно никакого сомнения быть. И он пишет, утверждение о том, что ингуши за пригородный район, слушайте, утверждая о том, что ингушам за пригородный район и часть Малгобекского района без их согласия, оставленных Северной Осетии в 1957 году, дали Наурский, Карагалинский и Шилковской район, такая же правда, как и то, что из 12 апостолов Иисуса Христа 11 скифы, а святая Мария осетинка по национальности, и что Рейкьявик, Мадрид, Лиссабон и Лондон основаны осетинами. То есть он говорит абсурдность всего того, что это неправда. Ингуши не жили никогда в этих районах. Не живут они там и сейчас. Там живут казаки, чеченцы, нагайцы. Ближайший от Ингушетии Наурский район находится от нее через полосно на расстоянии 60 километров. Так что ингушам взамен их аннексированной родины никто ничего не давал. И это хорошо знают те, кто распускает такие слухи. Да, и не согласятся ингуши на такую компенсацию. Родиной не торгуются. Конец цитаты. Это в газете «Сердало» 1992 года за 5 сентября. Бейбулат Богатырев. Отец-основатель ингушской автономии, или называйте как хотите, Ингушетии. Вы можете прочитать, это документ официальный. Никаких, то, что он перечислил, вот вы видели, да? Про Марию Магдалену, про города и что они кому принадлежат. То есть он говорит, это все абсолютно чушь и бравада. Это недостоверно. Чтобы было понятно. Эти два района никогда, он здесь говорит, никто не заселился туда. Никто туда не заселился. А не нужно быть священным документом. Я вам констатирую по документам. Священный Коран надайте, чтобы это документ, официальный документ, никто его не опроверг, ничего подобного нет. И сегодня некоторые старые маразматики, норнинцы, которые пытаются сделать фитну между чеченцами и ингушами, разница, чеченцами и ингушами, рассказывают вот эти сказки о том, что якобы, оказывается, по шариату должны были этот вопрос решить. Я помню, мне еще в 18 году, 19 году в эфире рассказывали и говорили, что якобы им от ЧССР ничего не досталось, и мы еще должны по шариату его разделить. ТикТок, братья, дал душу. Но, опять же повторюсь, город Грозный со всей своей инфраструктурой в Первую Чеченскую войну был уничтожен. Во Вторую Чеченскую войну он был добит. Вся инфраструктура уничтожена. Все это ушло в небытие. Все, что осталось от СССР и от этой инфраструктуры, это 2 трубы, которые ныне находятся, раньше он назывался Заводской, теперь это Шейх-Мансуровский район. Там 2 трубы стоят, высотой 30 метров. Это доменные трубы, да, вы знаете, от заводов. Одну чеченцы оставят себе, вторую могут забрать те, кто хочет забрать от себя наследие ЧССР. Больше ничего не осталось. А если кто чем не согласен, главный почтамт и адрес находится в городе Москва. Федеральный центр там. Скажите, мы от ЧССР, нам ничего не досталось, пожалуйста, были войны, компенсируйте нам, что должно было. Это к Москве, это не к чеченцам. Чеченцы у себя на родине и все восстановили из пепла. Вот. Я думаю, что Москва вам достаточно ответит. Самый мирный расход между братьями в 90-х годах это были чеченцы и ингуши. Никаких претензий не было. На этих 2 митингах, вот на это я хотел обратить внимание, напомните мне про 2 митинга, которые были в 90-х годах, где выступал Завгаев и некая женщина. И я вам расскажу один четкий момент в этих видеовыступлениях. Это видео я загружал тоже.
когда говорили, что чеченцы и ингуши должны разойтись по границам 1934 года. Там стояли рядом два человека, сзади вот так рукой махали. Не говори это, говорят. На этом видео это все видно. И я вам поясню потом, как ее исправили и для чего это было сказано. Для людей, кто не понимает, почему это было сделано. Нужно просто думать, нужно читать и ознакомиться с документами. Мы говорим про историю. Не больше. Вы задаете вопросы, мы вам отвечаем. Так, дальше читаем. Третье, который, по Бамуту я сказал, Коригову, что это, кем был создан Бамут, уже дальше и говорить не стоит. Там никакого отношения, там небольшой, на короткий промежуток времени он был в Ингушетии, потом обратно вернулся. Бамут в Чечне как был, так и остается. Асиновка, Серноводская, я вам ответил, поэтому люди им не позволяли туда заселиться. Когда там находится масса людей, люди начинают претендовать и говорить, что нас здесь больше, и это наша территория. Зная это, жители Асиновки и Серноводска не позволили туда селиться и продавать там дома, потому что это их земля, и они остались в составе Чечни, как и были. Из всех этих 9 сел, 2 села остались в Чечне, Асиновка и Серноводская. Еще когда был при жизни Ахмад Хаджи, когда проводили референдум в 2003 году, тот, кто постарше помнит, он ездил и хотел, чтобы в референдуме участвовали и Чемульга, и Даттых, и Карабулак, вот эти Вознесеновка и так далее. Возник из-за этого очень спорный вопрос, встретились с Зязиковым и сказали, это спорные территории, давайте не будем, оставим пока непонятная ситуация, оставим все как есть. Это было просто протокольное решение, потому что поднялась паника. Как так? Потому что в этот момент пригородный район оставался за осетинами, они не позволяли туда обратно возвращаться ингушам. В Чечне шла война, и все беженцы и из Чечни, и из пригородного района заселились, само собой, в основе своей, в этой северной части. Это в Малгобеке, это в Карабулаке, то есть в этой области в основе своей. То есть большинство там стало. Вначале я вас ознакомил в документе. В письме Никите Сергеевичу Хрущеву говорится, что Малгобекский район, Малгобекский район, в основном большинство заселен чеченцами. А Псидахский район заселен ингушами. Это официальное письмо Никите Сергеевичу Хрущеву, написанное там Базоркин, все остальные я вам перечислил. Это огромная плеяда интеллигенции Ингушетии. Там не может быть лжи. То есть когда-то, да, чтобы было понятно, Малгобек, город сам основан в 1934 году. То есть после, когда объединили ингушей и чеченцев. До этого Малгобека не существовало, не надо рассказывать эти сказки. А до соединения 5 лет эта земля и Суджинский район все входило в Чеченскую автономную область, чтобы было понятно. Дальше читаем. Так, что вы сделали? Дальше, вот что самое интересное. Они входят в Бамут, основанный Кориговыми, тоже поговорим. Она дальше пишет. Бамут, основанный Кориговым, тоже поговорим. То есть с нами будут говорить. 1 сантиметр мы вам не оставим, иншаллах, говорит. 1 сантиметр нам не оставят. 7 тысяч гектаров по-братски, то, что оставили, это не важно. 1 сантиметр. Но это можете зайти. Искусство Ингушетии, ник, вы можете найти его. Человек всегда пасется, провоцирует людей и занимается этим. Дальше. То, что вы сделали в 2018 году, вам втихую с помощью Путина, вам очень сильно аукнется. Как бы тебе ответить, чтобы не обидеть никого? Путин президент с 2000 года, да? Сколько он вам дал за это время? Вопрос.
Я не хочу дальше углубляться. Это президент России. Он не был ни на чьей стороне. В 2008 году, когда был президент Медведев, а премьер-министром Владимир Владимирович Путин, вы, пока в Чечне шла контртеррористическая операция или война, называть как хотите, стихаря присвоили горную часть Чечни, Галанчожский, ныне Серноводский район Чеченской Республики, пока у ваших братьев проливалась кровь. Об этом четко рассказывает бывший губернатор, то есть глава региона Республики Ингушетия, Янусбек Евкуров, Бамангериевич Евкуров, да, Бамангериевич, он рассказывает, что эти документы ему принесли, что он переспросил несколько раз, ему сказали, нет, это наша территория, и пока в Чечне шла война, проливалась кровь, вы втихую, когда премьер-министр был президент Медведев, а премьер-министр был Путин, вы эти земли взяли и добавили к себе. И что мы должны в данной ситуации сказать? Мне возникает вопрос, что должны сказать? Что вы при помощи Медведева и Путина в 2009 году стихаря украли землю, и это вам аукнется? Вашей логикой, если говорить. Один президент, другой премьер-министр на тот период. И в данной ситуации ни Путин, никто не вмешивался. Там должны были решить два региона. Была спорная территория со спорными селами. 77 тысяч гектаров. Когда встретились глава Чеченской Республики и Ингушетии, они договорились между собой. Сейчас, поскольку у вас малоземелье, у вас там заселено большинство ингушей, ну я приблизительно так, логически говорю. Сейчас там проживают в основе своей ингуши, малоземелье, вопрос с пригородным районом не решен. Проблема с землей. Мы оставляем этот спорный вопрос, оставляем 77 тысяч гектаров, по-братски оставляем вам. 77 тысяч гектаров – это бывший Сунжинский район. А вы, то, что вы взяли стихаря, украли или приписали к себе, вы возвращаетесь. Салам, салам. Провели границу, поправили границу, чеченцам вернули горную часть, а спорную часть оставили. И после всего этого, чтобы не нарушить братские, войнавские отношения, это было сделано. Вот так все закончилось. И не вмешивался ни Путин, ни Медведев. Им дела не было до этого дела. В плане, они говорят, решайте между собой. Понимаете? И все. Здесь больше ничего не нужно. Просто-напросто то, что свои хотелки выдавать за действительность, есть документы. Все, что я вам перечислил, я вам могу зачитывать, показывать документы. Я поехал в Аргунское ущелье. Это прародина всех нахчийцев. Вы клянетесь, божитесь, что эти земли Кадыров забрал при помощи Путина, ждал, клял, что мы вернем. Мялхи никогда в жизни не входили в состав Ингушской автономной области. Никогда. Ингушского округа не входили даже никогда, когда он был создан. А он создан только в 1862 году. До этого никогда не существовало такой административной единицы. Военно-Осетинский округ, да, остальное, да. Но не было ничего. Этот район создан в 1860 году. Дальше, чтобы было понятно. Ибрahim, там нарнийский, который начинает говорить, осквернять сон, но когда наши увидят вот такие оскорбления, они сразу начинают обратно писать гадости. Чтобы этого не было, как увидишь любое оскорбление, сразу комментарий дуй. Админа, попроси модераторам, чтобы убирали, чтобы наши им точно так же не ответили, что на питан сахли. Так, дальше. Насчет Путина я ответил, да. Ладно, Путин-то понятно.
Путин пришел в 2000 году. А что мы скажем? Салам алейкум, наш многоуважаемый Борис Николаевич Ельцин. Тот самый Ельцин. Я понимаю, что о мертвых хорошо или никак, когда этот пьянчуга, извините за выражение, начал Первую Чеченскую войну. Трафареты, салам, Борис Николаевич Ельцин. Ведь было это все. Мы за это не упрекаем. А вы, то, что президент, вот он уйдет, вот он уйдет. Я надеюсь, 1,5–2 миллиона ногчей, многие посмотрят эту видеозапись и подумают, много раз подумают. Валлахи, биллахи, таллахи, я клянусь именем, тремя именами Всевышнего Аллаха, я не против братства, единства. Валлахи, никогда не был против. У меня нету ненависти никому, но я вам хочу, чтобы вы знали вот эти факты. Знали, что люди за вашими спинами обсуждают и что готовят для ваших детей. За братство я, да. За братство, да. За единство, да. Но должно быть все по справедливости. То есть сейчас один Ельцин виноват в этой войне. Чтобы ты понимал, как там тебя звали? Аноним, да? Аноним. Скажи мне, ты глава государства, за все отвечаешь. После Горбачева. Чтобы ты знал, аноним, Чеченская республика 91% проголосовали против развала СССР. Это в Чечне. Больше, чем везде на Северном Кавказе были против. Они не захотели. Но я не буду сейчас углубляться в эту байду остальную. Если ты лидер государства, буквально вот вчера еще, это было все одним государством. Ты должен использовать все рычаги, чтобы не начать войну. Ты должен хорошенько посмотреть историю, как обращались к этим народам, чего они настрадались, можно ли с ними так поступать или нет. И только тогда уже, когда не остается вариантов, если не так, если ты не можешь устаканить или сделать правильный выбор у себя в доме, то не становись президентом России. Понимаешь? Я не говорю только он, но он лидер. Он был лидером. Он повинен в начале Первой Чеченской войны. Посмотрите видеозапись его помощников и так далее. Там многие люди говорят, что можно было договориться. Одним из тех, кто виноват в Первой Чеченской, именно он. Так говорят политтехнологи, так говорят многие, посмотрите. И правозащитники. Одно из самых богатых республик Северного Кавказа со всем его потенциалом научным, экономическим, нефть, бензин, учебные заведения, трамваи, троллейбусы, один из самых зеленых городов и все остальное. Это было в городе Грозном. Это было выше даже, чем Баку и бакинская нефть и бакинские месторождения. Это в то время было ЧССР. Это все уничтожено. Так что я не ищу сейчас виноватых. Да, и мы виноваты в этом. Не спорю. Есть и наша вина, и остальных. Вот. Поэтому говорить здесь однозначно, что я виноват или вы виноваты, я сейчас не ищу. Я просто-напросто говорю и про Ельцина, и про Путина, и про Медведева, что они вам помогли, они нам, они никому не помогли. Это руководство государства, они решают так, как они хотят. И я точно знаю, что в данной ситуации по этим маленьким кускам районам решить было в силах наших народов. И это решили двое главы.
Ладно, сейчас ты будешь со мной спорить о том, я отсюда не уезжал. Я помню каждое совещание, каждое его обещание. Давай ты не будешь мне рассказывать, я говорю, он один из тех, кто виноват. Главный, это глава государства. Стал президентом, отвечай. А не надо было разрушать весь СССР, раздать его олигархам, разворовать его. В мере полностью уничтожили весь СССР, весь его потенциал. Ездить в Америку, танцевать там Акапулько, ай-яй-яй, выпив там, я не знаю что. Смеялся президент Соединенных Штатов. Давай ты мне не будешь рассказывать про этого президента. Так-то ты можешь защищать и Берию защищай, и Сталина защищай. Ты можешь, и Ермолова ты можешь защищать. Сказать, не только они виноваты. Да, ты будешь прав, не только они. Когда кто-то начинает, последствия всегда бывают. Ладно, оставим это. Дальше. Ваши соглашения не будут иметь никакого значения. Дальше говорит, сильно аукнется, когда будет суд по исламу. Суд по исламу. Когда это вдруг такой нарнийцы так сильно начали за ислам держаться, ну да ладно, оставим. Ваши соглашения не будут иметь никакого значения, и ваши инстаграмма, и посты, книги, которые ты подделываешь, книги, которые я подделываю. То есть я еще книгу не написал, но я ее уже подделываю. Он, наверное, имеет в виду тот самый пост, где вместо кистинцы, ингуши, я написал кистинцы, чеченцы. Но если бы ты не был бы долбозвончиком, ты бы понял, как я там дальше уже описываю этот момент, что большинство кистинцев это чеченцы, и только маленькая часть ингушей. Чеченцы и многоточие там стоит. Чеченцы и многоточие. Я не стал писать ингуши, потому что ингуши пишут всегда, убирая чеченцы, ингуши отдельно. Я написал чеченцы и многоточие. Многоточие. Там должно было быть чеченцы и ингуши. Или ингуши. Потому что сами грузинские ученые это говорят. Я же говорю, где боковой дефис, где посмотрите. Посмотрите, как делается, что. Я не удалил ничего. И то, что я показываю, я же сам, вот насколько нужно быть людям идиотами, чтобы не понять. Я закинул скрины этой книги. Я оставил автора этой книги. Я указал страницу этой книги. Если я подделываю все это, я должен был это спрятать, вырезать, отдельно закинуть пост и сказать, что я ингушей убрал и ставил чеченцев. Но я вам целую книгу оставил, показал, откуда я взял и что я изменил. И эти имбецилы взяли за это. Переделают, подделают. Ну ладно, да, Машал дальше. 13 тысяч постов. 2-3, да, вы упрека. Ну нормально, это еще терпимо. У вас каждый там нарнеец постолько уже написал. Будут иметь никакого значения ваши инстаграмы, районы будут поделены. Ничего, 2 района будут поделены на части, потому что мы тоже имеем право на половину. Это говорит шариат. Ну да, шариат говорит. По шариату еще нужно смотреть касаемо Сунжинского района. Там тоже можно по шариату пересмотреть его. Нет, я вообще говорю, если вы говорите так. Соглашение, по которому вам отдали Асинов, Ксеноводск, тоже будет. Не будем считать достоверным. И в 2018 году тоже они не имеют силы. Все эти, иншаллах, вернется. Вы очень сильно ошиблись. Очень сильно. И Рамзан, и Путин, все это уйдет. То, что вы сделали, останется, и мы посмотрим, что говорит ислам. А там у вас положение слабое. Даже эти 2 района, если поделить, вам мало не покажется. Вот так вот заканчивается пост и текст, который нарнеец записал. И якобы наказал
чеченцев под моими постами. А теперь я хочу вам один из важных постов, записано на странице Сагалгайче, пост. Я зачитаю вам документы, которые они публикуют. Назову схему, какие именно нечестивые деяния были совершены власть имущие. То есть сейчас это российская власть. Я вам хочу показать, что в любом случае не получается у нас. Говорится о шариате, вы говорите здесь, что Путин, Кадыров, все они уйдут, все сменится. То есть их не устраивает нынешнее российское государственное устройство и их руководители. Я правильно понял? Вы все слышали сами непосредственно этот текст. А теперь смотрим. Теперь мы смотрим до этого текста, как написал другой на странице Сагалгайче. Назову схематично, какие именно нечестные деяния были совершены власть имущими независимой Ичкерии и верноподданной нынешней Чечни, их идеологами, блогерами и прочей агитшушерой, удостоившейся откровенной поддержки со стороны подавляющего большинства чеченского народа. Первое. Отказ от рассмотрения в шариатском суде в начале 1992 года вопроса о размежевании территории Чечено-Ингушетии. Это первое. Так, Соболев. Еще я. Куда же делись? Угу. Неужели я перепутал? Так. То есть... Соболеваш. Под этим постом уже дальше идет. Галгай историю пишет. В лживую подосетинскую историю играют чеченские историки. То есть под этим постом это дальше идет. Под осетинскую историю играют чеченские историки, пытаясь чеченцев, Ладуа, пытаясь чеченцев Шарой, Кири подвести под Хири Ари, игнорируя кавказскую ингушскую этимологию Хири, то есть обитавшую высоко в горах, подробно на языке Хир, старый козел, высоких гор. У Арстхоя разрешили жить, Ладуа, у арстхоевцам, Галгай истории пишет, арстхоям разрешили жить в ингушских горных подножьях. За это они пасли их скот веками. Это пишет дальше Галгай истории, и Бозон Хикс пишет под этим постом. Я не знаю, как это связано. Важность, дальше смотрим. Галгай истории пишет. Важность для грубых фальсификаторов кавказской истории, торговых наар-топонимов показывает другой пример. Разные ингушские общества носили в том числе взаимосвязанные разные названия кисты, Уарстхай, Дзурдзуки, но только особо осетинские, чеченские историки окучивали ингушские общества, Уарстхай, внушая, что они были в прошлом исключительно нартами. И некоторые представители Уарстхай поверили, что они имеют нартскую смелую историю, не нуждающуюся в ингушской истории, языке, что ингуши исключительно горцы и прочую чушь. Подобные воинствующие истории объединили разнородных чеченцев и осетин, которыми для объединения позволяется использовать даже запрещенный вирус нацизма. Не жалеют бусы, лишь бы выступили против ингушской кавказской истории. Это все под ними пишет. Дальше пишет. Особо осетинские чеченские историки окучивали ингушские общества Уарстхай
это я зачитал, лживую под осетинскую историю играют чеченские историки, пытаясь чеченцев шаровой. Это я вам тоже зачитал. Так, дальше. Так, я не знаю, честно сказать, кто там нам и за что платил. Ну, указывает, что здесь. Самое удивительное то, что аккурат в этом земельному переделу появились живые свидетели, которые раньше молчали, утверждавшие, что генерал Джохар Дудаев, которому даже ряд районов самой Чечни не подчинялся, этот человек пишет, то есть они здесь сами уже непосредственно показывают свою любовь и ненависть к ичкерийцам. То есть здесь они не любили кадыровцев с российской властью, по их утверждениям, а здесь им уже не нравится ичкериец Дудаев. И упрекает его. Дальше смотрим. Так, Дудаев, которому даже ряд районов самой Чечни не подчинялись, подарил ингушам целых 2 района. Иначе бы, по их утверждениям, мир рухнул бы. Ингушские села в ингушских населением сами себя подарили себе. Вся Чечня взахлеб, подхватив эту информацию, пустышку, стала укорять ингушей в неблагодарности. В таком случае Дудаев мог подарить ингушам даже Африку. Но дело в том, что в Африке не могли знать, что есть такой щедрый парень, дарящий соседям то, что ему не принадлежит. Тогда остается загадкой, ведь Дудаев и его последователи с таким же успехом могли подарить Наурский и Шилковской районы, бывшей Чечено-Ингушетии, между новоиспеченной республикой Ичкерии и Ингушской республикой, ведь они районы были переданы в общую Чечено-Ингушетию, а не в отдельную Чечню. Нельзя же сидеть одновременно на 2 елках. То есть, вы заметили, те, кто был против нынешней власти, упрекают в 2 районах. И теперь эти же 2 района упрекают Джохара Дудаева. Я вам до вас довожу, сейчас поймете, о чем я говорю. Второй пункт, первый я вам назвал. Отказ, дальше смотрим. Отказ от рассмотрения шариатского суда в начале 1992 года в вопросе размежевания территории Чечено-Ингушетии. Второе. Присвоение на 100% ингушского селения Бамут и других ингушских сел. Это второе. Третье. Это пункты, которые они записались. Элементарная кража и нераздел Наурского Шилковского района, совместно нажитый с 1957 года, земли 2 народов, а не только чеченского. Это третий пункт. Четвертый пункт, это против ичкерийцев, они выложили пункт. Присоединение, а не раздел между ингушскими и чеченскими народами всей инфраструктуры Грозного, бывшей столицы 2 народов, а не одного. То есть они проснулись сейчас, после размежевания, как они стали частью субъекта Российской Федерации и всего остального, они сейчас пересматривают, понимаете? И это пункты. Сагалгаче страница, вы можете посмотреть, там ичкерийский флаг перечеркнутый, скрины есть, здесь вы можете посмотреть. Это 4-й пункт. Раздел имущества города Грозного. 6-й пункт, да, освободил? 6-й пункт. Рейдерский захват части Сунжинского района, слушайте, как записано. Рейдерский захват части Сунжинского района осенью 2018 года, опираясь на свои шашни с Кремлем. И против ичкерийца, и против настоящей власти. Это точно так же записано, я вам зачитываю этот документ. Рейдерский захват со своими шашнями Кремлем. Это вот так написали. 7-й пункт. Мир не знает, но Аллаху ведомо, а ингушам и Кавказу известно, что власть и идеологи независимой Ичкерии не оказали совершенно никакой поддержки гуманитарной помощи ингушскому народу, угодившему в тиски этнической
расправы в 1992 года. Напротив, они ездили брататься с осетинцами, осетинскими бандитами, и как писала Мария Котикова, во время братания преподнесли ковер, с которого, образно выражаясь, впоследствии взлетели самолеты бомбить Чечню. Это 7-й пункт. То есть подарили красный ковер, но увидели, да, это 200-метровый красный ковер, который я закидывал, вы можете посмотреть ролики за 2018 год. Это 200-метровый ковер, специальный спецзаказ с Жохаром Дудаевым. Его положили на котором возят эти длинные столбы высоковольтные. Ну, почти что там вес несколько тонн этого ковра по спецзаказу, красный сделан. Он еще там на повороте, где этот Владикавказ заворачиваешь, эти Уралы не могли развернуться, настолько длинный этот ковер, 400 метров все-таки, 200-метровый ковер свернули в трубочку, и когда он поворачивал, чуть там пол здания по стане снесли. Не помните это, да? Есть такое видео, да? Отвозили этот ковер. Вот человек пишет, что в 92 году ни Дудаев, ни один чеченец ничем не помог, ни лекарствами, ни медикаментами, не помогло с проживанием. И кто после этого не благодарит? Это пункт 7, вы можете прочитать. Мир знает, и весь Кавказ знает об этом, говорит. Весь Кавказ о вас хоть знает вообще? Тот, кто вот эту лабуду пишет, что вообще происходило. Ну ладно. Дальше это был 8-й, это 8-й? Это 6-й пункт, 7-й пункт. Мир не знает, но Всевышний ведает, и ингушскому известно, сколько идеологических помоев, оскорбляющих его честь и достоинство, было излито на него за правилами и горе-идеологами Ичкерии, и изливается Чечней совместно с Ичкерией в изгнании. К примеру, сие скопище именуют ингушей 10-м Тукумом, племенем чеченского народа. А этногруппу, это вот он пишет так. Так. Дальше смотрим. В 90-х годах ичкерийские невежды придумали красивую сказку о добром дядечке Дудаеве, который якобы от доброты подарил ограбленные им, его соратникам, ингушам аж целых 2 района. Он не мог с таким же успехом подарить Шилковской натеречный район. Щедрым подарком тех, кто видел даже территории, которые обозначили Ичкерии, сегодня разного рода отщепенцы, агенты. Дальше читаем. Это пишет Ингушетия Today, пишет под этим постом. Дудаев, который якобы от доброты подарил ограбленные им его соратниками ингушам аж целых 2 района. Он мог с таким же успехом подарить Шилковской натеречный район, натеречный уже, не наурский, а натеречный, Шилковской и натеречные районы. По упомянутые районы ему никогда не подчинялись. Также Дудаев мог частично поделиться промышленными, культурными и иными потенциалом некогда общей столицы Грозного. Однако, это Ингушетия Today пишет, однако от этого не сделал, а его соратники разграбили этот город. Получается, что нам, ингушам, подарили то, что и так являлось ингушским. По-настоящему щедрый подарок от тех, кто не владеет даже той территорией, которую обозначал из Ичкерии. Сегодня разного рода отщепенцы и агенты врагов ингушского народа пытаются реанимировать эти бредовые идеи, рассечь на авось и проскочит. Вот такое вот пишет нам Ингушетия Today. 2000, дальше пишет, Ингушетия Today пишет там. В 2018 году современная Чеченская республика присвоила часть территории Братской республики Ингушетии. Конституционный суд РИ был проигнорирован. Незаконно переданы ингушские земли
закрепили решением Конституционного суда Российской Федерации, но всему этому предшествовала определенная работа. Более десятилетия чеченские властные структуры неустанно прорабатывали все возможные ходы реализации своего плана по отторжению части территории братской Ингушетии. Я Аллах. 10 лет, то есть, подождите, получается, подождите, в 2018, 10 лет, то есть 2008 года, вот чеченцам больше делать нечего было, у них шла война, у них были свои проблемы, они прорабатывали 10 лет прорабатывали, как вернуть свои же земли горной части Галанчожского района, ныне Серноводского района, как вернуть себе. Более бредовой идеей, как можно такое писать? И когда я опровергаю это, я плохой, я не хороший. Я у них попрошайка, оказывается, я узнал сейчас. Говорят, что я у вас выпрашиваю деньги, что вы мне помогаете. Где? Скажите мне, кто мне помогает? Кто меня спонсирует? То меня оскорбляли за то, что меня якобы спонсирует государство. То бишь, то ли Мехкда, то ли там Даудов меня спонсирует, то Адам Демельханов меня спонсирует. Вы чего только не говорили. Это отпало, вы поняли, что это неправда. Почему? Потому что мне помогали простые люди, простые братья помогали. Кто сколько хочет, помогал. Раньше помогал. Сейчас этого нету вообще. И этого даже нет. Там остались 2-3 человека, кто иногда там помогает. Ибраим тому судья. И у вас получается, теперь, когда я не на государство работаю, я, оказывается, живу за счет донатов. Вот так вы мне поясняете. Не подходит не прогосударственное, не подходит не независимое. И-за-цамик. Хардстег, пюч-бючбек, то, что ложь опровергаем, что мы просим быть правдивыми, что мы должны быть одним целым, что это все должно быть, это не в счет. Ладно, я не удивлен. У этих людей, вы слышали, пророссийская тема, то есть нынешняя власть российская, их не устраивает. И то, что руководство нашего региона их не устраивает. Но и ичкерийская их тоже не устраивает. Она говорит, и эти все время нас что-то заберут. Какая бы власть ни пришла в Чечню, получается, что она вот недовольна. 10 лет прорабатывали. Вы послушайте, 10 лет, говорит, прорабатывали, как отнять ингушские земли. Более бредовой идеи, просто идиотизма я просто-напросто своей жизнью. С 2008 я еще студент университета, у меня вообще даже в голове никогда. Я студент был активный, я везде участвовал, во всех олимпиадах, во всех, куда только не выезжал, в правительственных встречах. Я был НКОшником, я был везде, я никогда не слышал ни одного подобного слова. Единственный этот момент по территориям отвечать начал Дукваха Баштаевич Абдурахманов. Но это было позже, в 2009 году или 2012 году. Ну да ладно, дальше. И то только он на уровне, он был председателем парламента, на своем уровне говорил. И то об этом только он и говорил. Ну, небольшое количество людей. Так, земли-то, так. Более 10 лет чеченские власти, структуры неустанно прорабатывали все возможные ходы реализации своего плана по отторжению части территории братской Ингушетии. Прокадыровские ходаки прорубили окно в администрацию президента, послушайте, кадыровские ходаки. А ваши ходаки из этого Кремля никогда не выходят. С 90-х годов не выходят оттуда. Со времен Ельцина не выходят оттуда. Если на то пошло. Это не ходаки. Это субъект федерации. Они должны работать. Так ваши, начиная еще со времен Хасбулата. Да, вы и Хасбулатова, оказывается, выбрали. Это сейчас еще одна такая сказка пошла. Что Руслана Хасбулатова, ныне покойного, да, тоже выбрали вы. Это тоже ваши сказки. Якобы вы выбрали Хасбулатова Руслана Имрановича. Пока он был живой, никто этого не говорил. А стоило ему умереть, вы начали говорить, что Хасбулатова выбрали тоже вы.
Так вы же говорите вместе, ваш Бимбулат Богатырев, вы говорите, закон о реабилитации мы протащили. Я разговаривал у Бимбулата Богатырева, он говорил, я разговаривал с Ельцином на эту тему. Так он был с Ельцином на короткой руке, как говорится, ноге или руке, или не знаю. Ваши не ходаки. А то, что сегодня у Чеченской Республики хорошие взаимоотношения с федеральным центром, оказалось, что они ходаки, а ваши не ходаки. Вы уж определитесь. И Ингушетия субъект федерации, и Чеченская Республика субъект федерации. Вам не нравится, что мы хорошие отношения с Кремлем? Вам не нравится. Когда объявили независимость Ичкерии, вам тоже не нравится. Вы тоже говорите, и что они плохие, и эти плохие. Неужели мы должны думать, что вам нравится, что вам не нравится? Живите в своем регионе. Вам никто не мешает. Относитесь по-братски, и к вам будут относиться по-братски. Никаких проблем нету с этого. Администрацию президента РФ проводились целенаправленные, послушайте, прорубили окно, проводилась целенаправленная работа по вербовке в качестве пятой колонны коррумпированных ингушских чиновников, депутатов, представителей религиозного клана, нашли затерявшихся арстхоевцев, которые с пеной у рта стали вспоминать свои навчийские корни. Фальсификация истории Чечни была поставлена на поток. В общем, кадыровские стратегии провели масштабную подготовку по проведению спецоперации по отторжению исконно ингушской территории. С барского плеча ингушам разрешили проявить братские чувства, и на этом спасибо. Самое удивительное то, что аккурат к этому земельному переделу. Это Ингушетия Today под тем же постом. И там же наш гусь нарнийский, который зеленой аватаркой Глигу пишет, герб их ни на что не напоминает вам. Да, и вы не ошибаетесь. Это в чистом виде воровство и плагиат ингушской материальной культуры. Если кто-то не понял, просто вбейте в Яндексе или Google ингушские женские височные кольца. Или височные, или как там они? Височные кольца. То есть герб Чечни – это плагиат от женских колец. Вот. Это пишет гусь нарнийский. Под этим же постом. Это нынешний герб Чечни, и герб Ичкерии. Точнее, простите, это герб Ичкерии он обсуждает. И герб Ичкерии тоже не тот. Так, пункты. Так, вот. Мир знает, это пункт 7. Мир, это я вам перечислил. Здесь комментируют данный пост, а это уже пункты, перечисленные каналом Гала Истории. Мир не знает, но Всевышний ведает ингушскому народу. Известно, сколько идеологических помоев, оскорбляющих его честь и достоинство, было излито на него за правилами и горе-идеологами Ичкерии и изливается Чечней совместно с Ичкерией в изгнании. К примеру, сие скопище именует ингушей 10-м тукумом, племенем чеченского народа, а этногруппу Уарстхуай только чеченцами называют ингушей, уподобляясь тирану Иосифу Сталину, народом-предателем и этносом, придуманным русскими завоевателями. То есть он про ингушей говорит, то есть говорит, что это так вот. 8 пункт. Миру неведомо, но Господу известно, как неугомонна и оголтела эта идеологическая шваль, стремится приписать ингушские этнонимы. Дальше слушайте. Теперь вы поймете, как пытается приписать
Это шваль-ингушские этнонимы. Дзурдзуки, кисты, глигвы и прочее. Глигвы, мы вообще глигвы не говорили, честно сказать. Я не слышал, чтобы глигвы к себе приписывали. Но вообще в истории многих местах говорит, что да, это часть одного народа. Но это не мы говорим. Дзурзуки есть, это мы, да. Кисты, это большая часть мы, да. Глигву нет. И прочие чеченскому народу, бах. Из 1,8 миллионов чеченцев не нашлось ни одного человека, у которого хватило бы имана, веры и гражданского мужества для признания и осуждения мерзких деяний своих власть имущих и их идеологической своры. Конец цитаты. Все началось, освободилось. Все началось с того, что Сагалгайче, первый зачитаем, он назову схематичные, какие именно частичные деяния были совершены власти зависимой Ичкерии и верно поданной нынешними идеологами, блогерами и прочей шушерой, удостоверяющей откровенной поддержки со стороны подавляющего большинства чеченского народа. Чтобы было понятно. Дальше. Смотрим дальше, что сила делать, что вы делаете по доброй воле. Пение соловьев в ваших лесах станет сигналом начала нашей войны. Мы защита и опора верующих, но мы и ужас для неверующих, сомневающихся. Господи. Аллаху алям. Призыв противостоять коллаборационистам, вероотступникам. О, братья, почему вы не обращаете внимания на слова Аллаха? Вам письменно завещено сражение, но это что за... Я даже это читать не хочу. Ладно, это, конечно, бред. Вот все 8 пунктов, которые были записаны на пункте Сагалгайче. То есть я вам показал. Без разницы, уважаемые мои подписчики, представители моего народа, Нохчи народа, без разницы, какой политической вы направленности. И вы, там якобы те, которые за власть, и те, которые против власти, все, они говорят, 1 800 000 человек, ни один из чеченцев не сказал, что это бред, что мы должны быть на стороне и так далее и тому подобное. Вот 2, 3 пункта, 8 пунктов, 10 пунктов, которые я вам зачитал. Прошло без малого 7 лет после этого соглашения. Эти люди до сих пор это пишут. Они публикуют книжки, они публикуют намазанные коврики, они делают брелки, они рисуют карты. И, конечно же, я, являясь гражданином и патриотом своей родины, являясь чеченцем, Нохчу, я говорю, это ложь, это провокация, это мерзость, это фитна. Не делайте. Макис, маяржье. И я, когда это делаю, хофитнеу, ты зарабатываешь. Скажи, скажи, сколько тебе нужно денег для полного счастья. Уважаемые мои друзья и подписчики, вот сегодня 281 человек в прямом эфире. А когда что-либо вообще в данной ситуации бывает, это любые блогеры, это исторический паблик. Я могу каждый этот документ взять, допустим, вот с книги. Вот книга. У меня на столе эти книги. Вот она книга. Великолепная книга. Вот книга, которую я покупаю за огромные деньги по мере возможности, да? Вот книга, да? Чтобы было понятно. Я могу взять вот книга. Здесь все по пунктам, видите? Это история Чечни. Я могу здесь все, чтобы было понятно. Здесь картинок нету. Каждый архивный документ.
Каждый, чтобы было понятно. Все, что я, когда меня поддерживают, когда присылают, я покупаю эти книги. Вот последний наш брат Мусаки Орствай, который задонатил. Это самая дорогая книга. Имеется в виду по стоимости самая дорогая книга, которую он помог, и я ее купил. Сейчас ее, пока над ней работает, оцифровывает, чтобы ему отправить. Он хочет электронную версию. Все, что я делаю, я покупаю книги, карты. Почему я это делаю? Для чего я это делаю? Чтобы вам предоставить доказательства. Вот книга. Видите, да? Написано. Страницы древней истории Чечни. Вот горная Чечня. Башенные комплексы. Каждая книга проверяется, зачитывается, чтобы я вам потом в эфире мог рассказать и ответить на ваши вопросы. Про ваши тейпы, про ваши земли, про ваши адаты, культуру. Конечно же, параллельно на этом канале, в Ютубе и Инстаграме я публикую... Башлам, правда, что ты с одного тухума с Юни Успаном? Мне тебя немножко жаль. У тебя, видать, тоже, как говорится, проблемы. Но я тебе говорю, нет, я не стою по Юни Успану. Если бы даже был бы, я бы вот столько бы не переживал. У меня хватает мужества и совести написать мое имя, показывать свое лицо, назвать свою фамилию. Я представитель Нокчмахкоевского тейпа. Я из тейпа Эхшбаатвай. Тот самый тейп, который вам сказал, спускайтесь с гор и поселяйтесь здесь, на равнине. Поэтому вы начали Эхшбаатвай приписывать к себе и говорить, что Эхшбаатвай это Гала. У меня Уарстхоевские корни. У меня мелхистинские корни, у меня биноевские корни, у меня гуноевские корни, у меня зандакские корни, у меня центароевские корни. Я тебе перечисляю всех моих двоюродных братьев, сестер и всех остальных. Нету почти что тейпа, которые бы не были бы мне родней, или совещизуд, или совош, я сощичуай мягчуй буч. Я чистокровный ногчи. Понятно тебе? Ты или кому тебе подобное? Когда вам нечего сказать ничего по истории моего народа, по географии, ты почему не зайдешь, не отправишь запрос и не скажешь, вот здесь ты врешь, вот здесь это неправда, вот здесь ты клевещешь. Почему по факту вы боитесь, вы начинаете обсуждать мою внешность, то, что я рыжий, то, что я толстый, то, что я лысый, большой, маленький, худой. По-вашему, я должен быть обязательно черным, шляпой, с усами, с J2, только J2. Клясться налево-направо, говорить, ошичье, бля. Доца гдюч. Да, бош, уахи, на, пичуч, иштхальвеш, уксовой, по-вашему. Я таким должен быть? Я именно тем людям это говорю. Юни Успанов был у меня в эфире. Юни Успанов из тейпа Анди. Я из тейпа Эхшбаатвай. Но тут ни Анди не хуже тебя в данной ситуации. Ни Эхшбаатвай тем более не хуже тебя. Они выше. Люди, которые боятся показать свое лицо, показать свое имя, фамилию, пишут за спинами, очищая их от грехов, обсуждая их финансовое положение, физическое положение, все что угодно, но не по вопросу. Вот в этом ваша слабость. Единство, братство, все это будет. Перестаньте врать. Все, кто этим занимается. Я национальность не называю. Башлам, ты оправдываешь, что... Ты отрицаешь, что... Ты отрицаешь, что среди чеченцев есть много ассимилированного аварских, андийских, хумысских и так далее. Я говорю тебе то, если ты хочешь, я тебе могу взять книгу Мальсагова и зачитать, какие у тебя смеси есть. Хочешь? Я делать и спускаться до твоего уровня не буду. Ты нарнийский бот.
Ты оно. Я кал, я маайочу. Чеченский народ в основе своей чистокровные ногчи, знает свои тейпы. Сюли они называют сюли, гумки они называют гумки, а ногчи это ногчи, чтоб ты понял. Но таким шнырям, как ты, это неизвестно. У вас нету ни достоинства, ни мужества. И все. Прав на 100%, кто при лицо, значит, есть из вершин, который сам... Смотрите, я не пытаюсь... Ладно, не будем отвлекаться. Давайте задавайте вопросы по истории, по другим вопросам. Один написал мне, какие ссылки. Ссылки есть вон там, вы можете посмотреть. Если вы просто прикалываетесь, типа, спрашиваете меня специально, где можно задонатить, или что такое донат, друзья, уже прошло 8 лет. Кто хочет, тот поддержит наш канал. Кто не хочет, я вас не заставляю. Это у вас свое должно быть. Шунохчи дала, шунше истории еза, годала аж годы душа целей, цедой, все нормально. Ой, занговому Бог ждать. Алхамдулилlah. Башлам, у тебя есть карты боевых действий Чечне 1812-1826 года? Пишет мне. Нету. С боевых действий карты нет у меня, если я не ошибаюсь. Да, мне прислали видео. Субях мобилыш. Да. Эфиря усо. Мне прислали видео с книги, тут все собирайтесь, ингушефобы, гунядин, мунядин, туда-сюда, скинули книгу 1860 года. Якобы очень редкая книга. Редкая, не редкая, соболел шбях мобилыш. Видно, чтобы было. Видно, не видно. Вот у нас книги. Сейчас я постараюсь вам показать эту редкую книгу, которая якобы... Что шун, садим библиотек, шум Сейчас мы вам ее покажем. Я хочу специально показать, что это на самом деле это ерунда. Эти сказки о том, что такая редкая книга, у них нету. Я достал из Ватиканской библиотеки. Да, Иоганн Бларемберг, чтобы было понятно. Здесь очень много интересного нового. Я вам обязательно опубликую тоже. И не только. Один наш брат, по воле Всевышнего, достойный. Надеюсь, он не пропадет и сдержит свое слово. Он находится в данный момент в Великобритании. И он нашел в оригинале Бларемберга, английская версия. Мы его переведем. И вот что я хотел вам показать. Книга очень редкая, ни у кого нету. Хопа! Друзья, вот эта книга. Это книга «Кавказцы». Я ее в прямом эфире зачитывал. Мало того, да, это редкая книга, и я сказал, что если я хотел провести конкурс, это та же самая книга, освободил, та самая книга, вот она, «Кавказцы», чтобы было видно, да, 1750-1820. И здесь по кистинцам, кистинцы и все остальное описание есть. Тот, кто знает, я его зачитывал уже в прямом эфире, тут абсолютно никаких проблем нету. Она еще написана дореволюционным языком, про кистинцев, чеченцев. Вот эта книга Семена Броневского. Вот сейчас покажу, чтобы было понятно. Вот эта книга, чтобы было видно. Гуши. Так, сободел. Вот она. Смотрите. Семен Броневский, да? Видно. Кавказ. Вот эта книга. Вот этих книг
у меня все. Одну я подарю достойному подписчику, я, как обещал, кто любит нашу историю и наш народ. Так вот, там, говорит, закидывают мне, показывают, о, Гунядин, здесь говорится, что кистинцы, ингуши и так далее и тому подобное. Но он не показывает самого главного. Уэйгахам оригинал Ямаей. Вторая книга, которую я вам говорил. Вот она. Вот эти кавказцы. Вот она вторая. У меня две этих книги. И видите, оба Семен Броневский. Только вот один момент, чтобы было понятно. На память Башламу, видно? От Аптей из Энгелюрта. Вот эту книгу нам подарил Аптей для наших эфиров. Так вот, что я хочу сказать. В оригинале этой книги должна быть карта. Я хочу, чтобы этот нарниец, который говорит, что кистинцы – это только ингуши, чтобы он эту карту раскрыл при хорошем освещении и показал. Я ее у себя в эфире показывал. И обязательно еще раз покажу. Карта у меня в городе в данный момент находится. Я ее обязательно покажу, и по каждому пункту вы поймете, что у Семена Броневского как раз-таки здесь много книг. Даже есть такая. Видно, да? Ингушетия. Видите, очень много книг, которые мне братья Уарства оттуда присылают по ингушской тематике, по чеченской тематике, российская история. У нас есть, если вы думаете, что только есть полный Расул Гамзатов, есть Толстой, Гёте, Цвейг, Золя, О. Генри и много чего. Про имама Шамиля, выходца из Шейм-Ари. Достаточно неплохая, такая маленькая библиотека. Есть фиксация всех нардинских документов. В папочках все изложено. Ну, все показывать не будем. Ну, вот, чтобы было видно, да? Здесь все у меня есть о кавказских войнах. Так о чем я хотел сказать? Обязательно покажи документы, которых показана карта. В этой карте четко указывается, кто такие кистинцы, где они находились и все остальное. Если ты не покажешь, я обязательно покажу. Должда архивные документы. Поэтому когда вы говорите, обязательно показывайте до конца. Полностью показывайте. Документы вы увидите. И я-то обязательно покажу, конечно, покажу. Дальше. Ассаламу алейкум башламу. Алейкум салам. Правильно ли утверждение, что ингуши это чеченский тукум? Ну, есть люди, которые так считают. Да, считают его 10-м тукумом. Откололись и потом уже присоединились. Так и говорил и Хасун Хангашвили, ныне покойный кистенец. Он знал очень хорошо историю. Его династии, они все проживали в Панкийском, точнее, до сих пор живут в Панкийском ущелье. Он прекрасно описывает. Шбяхмавил. Есть такое мнение, есть такое утверждение, что когда-то был одним из тухумов, потом отсоединились, и дальше уже при помощи определенной царских структуры помогли, присоединились остальные чеченские общества, и не только. Модератор гражданин мира исключил пользователя абрек ингушский и обсуждение на 0,01 секунду, не знаю. Но это тот, кто материться, надо убирать. Дахо, кто такой Башлам?
Что за Дахо? Есть у него книга про чеченцев истории Средневековья. Алан пишет. Дахо. Что за Дахо? Я не понял, Лоша. У меня нету Дахо книги. Дай Бог утволю. Амин. Бехум шмаязди кучва. Верно. Башлам. Онах салам из Биноя. Биноевским welcome. Дал Сейдуэл. Биноевские братья, это, конечно, феномен. Они не все однородные. Бенер особенно Беной. Вайц Гергал Одош, Вай Адват Халилош, Будал, Далух Бабуалиш. Майра Дюнала Боршум Шуим Хасуниш, Дейлайк. На протяжении истории. И стоит отдать должного, это один из больших чеченских тейпов. Это больше половины. Почти что все население Ингушетии, ну, по крайней мере, на 80% это беноевцы. Ну, имеется в виду столько беной. А если добавить Цуантро и Беной, это все население Ингушетии, чтобы было понятно. Ну, или все кумыки вместе взятые, если объединить цинтароевцев, гендергноевцев и биноевцев. Это большие тейпы, поэтому Беной, Бойбежлой. Биноевцев мы еще одно доказательство нашли, что Байсангур Биноевский был на Гунибе. Есть документ, не то, что был на Гунибе, но то, что даже вслед ему крикнул «Обернись». Даже эти слова он в своей книге описал. А это не абы кто, это кандидат исторических наук, это историк, это бывший военный. Мы ее опубликовали. И Бойс Харбиноевский и остальных все будет впереди, да. Пока у меня небольшие проблемы финансовые, но, несмотря на это, материал Хагуляшу, Болх, Беш, Будалла. Книги есть с десяток книг, которые нам нужно приобрести. Ушхельчане для полного счастья, так уже можно было бы перебраться на карты. Но ума даст, да халуштуриц, да херду, цада даум дацуй. Ассаламу алейкум башлам. Чога провокации юкхузбах. Мага Нашхоев. Мечаю провокации. Вроде бы ничего не показывал такого. Башрам, зря ты показываешь свою библиотеку. Противники могут и на все пойдут, чтобы ты потерял все. Береги это все. Все прошу тебя. Буря. Иншаллах. Ой, библиотек. Это все наше богатство, это наша история. У меня 90% это только наша история, башни, культуру, чай, гвай, чарахляцию. Да, Аллаха. Из этих книг, если я останусь живой, с рицхласа, эхтухласа, кер, да, нашла, это массу кинчики укер, ушек, полевой материал, шоу-шахтуяхвой, пока нет, и что? Сделаем хорошую книгу про нашу историю, добротную, без оскорблений, без мата, без норницев, без всех, ну, по факту, будет только жесткая правда, да, Аллах. Ну, по крайней мере, такая, какая должна быть история. Плохое то, что пишут, этих и так людей достаточно. Библиотека еще не полная, мне книгу, которую мне кровь из носа нужно достать. А дальше уже будет видно. Остальные-то можно потихоньку собрать. Да, размаялась. Еще редкие книги, еще. Ну, обещать-то много кто чего обещает. Говорят, что да, сейчас иду, сейчас я это уже ушпу, но я уже с 18 года столько людей уже повидал. А простые ребята, такие волки, Энгелюртер, Апти, Шейлер, Луам Айл, вот вообще красавчики, я снова говорю, пакет, чё, Кинчик Шион, сейчас уже ознакомлен, сколько материала мы взяли, опубликовали из него. Шаху натеречный, вообще красавчик, только какая-то книга появляется, любое документально, когда сразу щенца, сунца, юцу, знаем мою пока ситуацию. Книг еще это, а все, мне это нужно зачитать, мне нужно вам это рассказать, потому что у вас не бывает времени читать. Моя работа в чем заключается? Наш блог исторический, чтобы взять из этой книги, касающейся Чечни, и вам рассказать какие-то аспекты, которые вы не знали. Или про ваш тейп, или про ваших национальных героев Богдусы. Ищет ситуацию Цундера.
Библиотека небольшая, но умадаст там документы очень интересные собираем. Найб туфту не неси, рассказывай свои сказки, ничем вы тогда не помогли. Мы хорошо это помним. Я не понял. Ошит была архивна кият, что абрек ингушский запомни. Так, это я зачитывать не буду. Так, Башлам, почему ты не публикуешь мои посты? Башлам, почему ты не публикуешь мои посты? А с чего я вдруг должен, Шадид, публиковать твои посты? Ты вообще кто? Я не знаю тебя. С чего я вдруг должен публиковать твои посты? Если ты пишешь про чеченскую историю, если они до меня дошли, и я прочитаю и посчитаю, что ты пишешь достойно о нашем народе, я опубликую. А если нет, я тебя не знаю. Ты написал, почему ты не публикуешь мои посты? Что за человек, вообще не знаю. Башлам, надо сделать библиотеку электронной, вдруг украдут. Иншаллах, они украдут, но электронно сделать это очень дорогое удовольствие. Вежри. Мне бы даже саег электронный, яхка, да, для этого мне нужны, как говорится, ладно, не буду сетя, нужны аж не издать. Я что-нибудь скажу сразу, начнут говорить. Ассаламу алейкум, Башлам. Хомичеру. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суалж гадару. Данный момент цера совин меттиг дат звом галавина садей хабел меттиг берд келеу. Ушт эрш бетер уктум. Еще в 17-18 веках оттуда старые атаги, все женюрт, старые атаги, Чечен аул и Бердекель. И штука. Карта перемещения. Часть от нас ушли, считается, основатели. Уайт основатель аж всегда был, часть сюда. На Озоне есть книги, когда пишешь чеченцы, запрос там много книг выскакивает про чеченцев. И этот автор тоже Дахо, посмотри, Башлам. Напиши мне, Алан, в Инстаграме, в Директ напиши, я посмотрю. Я не знаю, Дахош, кто такой. Я много книг смотрю в Озоне, но Озоне и в других электронных библиотеках поединил книг Духяцига. И у меня есть определенные места, откуда достать, но книги в библиотеках, это не так. Вот частные библиотеки и тот, кто продает, иногда бывает. Мне нужно было атлас 1951 года. Я готов был за него отдать, ну, не любые деньги, но, по крайней мере, немалые деньги. Эта книга мне нужна. Очень важная для нас всех, для нашего народа книга. Вообще атласы, там, где есть Кавказ, 16, 15, 17 веков. Сейчас некоторые наши братья в Германии, в Австрии, в Англии, я попросил их сделать фотографии в этих в музеях, чтобы они сделали фотки и прислали. Потому что Шхат Садаха, Сурч Садаха. Там есть очень редкие карты, на которых у нас нету доступа. Иецуги шлурдацию, дезду, царь Сурч, до шхадоид, воиш публиковать, до ссылк шакуш. Салам ду мартант ир башлам. Мартант ир берзлой, салам маршал душук дал духдах дуэл. Мартант ир цаши қона уастуса. Ца бену, ца гендергну, чо, по крайней мере, Амади Рустами. Шива шумяцу, царь, шаш эфиря болчхена. Гуттара цавана осталло царь. Кенчкюч карт дэш ишт. Мартант ир везре. Яхюш бу он хвайбу. Дик подписчик бу декен сачак буйрбуш бу нохчи команда. То есть ледер бац, пис бац, шаш эл шумад ячак бош бу.
Куттаргона, лайки, комментарии, то есть очень активные. Мартан Дербез, ваш салам Машам Башлам. А как насчет видео, где ингуши говорят, что они с Индии, Сикима? Вежри, я видел это видео, но меня это, честно сказать, не касается. И вас это не касается. Вайцар Шейнла, Сикимир Халилюш, Шейнла, Абу-Даби, Халир, Вайн, разница, это наша история, не касается. Мы работаем по своей истории. Если есть какая-то история, пяс яца, хал уяш, цундер, байос, даниси. Если это касается каких-то наших общих дел, вопросов, тогда я непосредственно отвечаю. А так, откуда они с Сикима, с Пекином, мне без разницы. Это у них Бузуртанов и без меня расскажет, Юч моей, что Пекин, да Бог, да и Париж, Тхаю, Иерушалим, это меня не касается и вас не касается. Шонок чидуй, до, сонок чуй, вой нок чучуй, вой Сикки мир дать, вой Микки мир дать, Париж дать, вой нок чучурдук, иншаллах, Рахман. Так, Башлам, нам необходимо вернуть наши построить высокий забор между нами и навсегда попрощаться с этими. Предлагаю забыть до конца света. Мухаммад, ну это решаем не мы. Я не настолько радикален, честно сказать. В такие вещи я не говорю. Братство, оно нужно. Достойные братья всегда были. Вежралдиш, дуаткалдиш. За всех говорить не буду. Ну да, ну провокатор, санке, парсовца, бич саболыш. Аж бич бухар свою нисуанте. Или как-то проводить дискуссии нормально. Хабоох сюег. Ваша большой тейп, Нашхуай. Нашхуай не маленький тейп. Не скажу, что он большой, но средний тейп Нашхуай. Ну, Нашхуай это все-таки такой тейп, который сегодня, благодаря которому большинство чеченских тейпов, не все, конечно, но большинство чеченских тейпов сохранили свою идентичность и свою чистоту. То есть от полного уничтожения Тамерланом. Поэтому Нашхуай, конечно, это наша гордость, это наше сердце, как говорится. А что я говорил там до этого, до Нашхуай? Дагердели он садуич ворсо. Башлам, я тебе на WhatsApp написал, ты номер не менял, проверь. На WhatsApp, вежри, номер я не менял. У меня WhatsApp тот же самый. Ассаламу алейкум, на связи, смотрю эфир, есть карта. Да, у меня номер карты, я же вот здесь Ибраим снизу пускает. Тот же самый Сбербанк у меня, братик, 42, ну, Ибраим Сетьязин, я мою Ибраим Мичадовецкий, номер карты. Сюгока прикрепить, цедалой это, ухна, прикрепить, дурас и гейти. Тот же самый номер, он ласит продиктовать тон зовут, чтобы тебе... Заур со эфиряу, ваша на эфире я эфиряу. Ага, отправляй. Понял. Короче, так, Муса эфиряусу пока. Я понял, теперь я понял. Бяхмубил Заур, все. Прошу прощения. Галве Аллаунсу, значит. Ладно, ассаламу алейкум, рахматуллахи вашан. Так, Башлам, я тебе на WhatsApp написал, проверь, я проверил. Гозмолейл, бах, дересхил. Джан Хотан, тептар, брошюра. Джан Хотан, тептар, брошюру или книгу написал Дахо. Не знаю, салам, Цуантрошкар. Цуантруай вежри, валикум, салам, рахматуллахи баракату. Башлам, как с тобой связаться? Назрань. Связывайтесь здесь, пишите, в Инстаграме пишите, в Директе. В основном связаться со мной только в Директе и в Инстаграме. Я телефон номера не даю. Почему? Есть для этого, потому что бюхиц, они потом расходятся, вот эти цаюштал, хумштючие, мне эти вещи не нужно. Если кто-то что-то хочет спросить, поговорить, Инстаграме, Директ,
Башлам точка три девятки. Вот точно, как этот канал, только три девятки лайв Элдушин. А, а. Нас эфир я войсов на вас. А, а, хочешь, да, сон. Если в высоком разрешении нет, у меня древний телефон. Хочешь, да, сон, качество. В телегу, телега есть у тебя? А, угу. Угу. Давай, гадай, то давай. М, Так. А, Так. На заранее, директ в Инстаграм пишите, там я вам отвечу, посмотрим, на что можно ответить, что можно сказать, пообщаться. Сразу, если будете материться, если будете писать грязные вещи, я даже читать не... Я смотрю первую строчку, если диалог начинается с чего-то некультурного, я удаляю и блокирую. Там можно позвонить в Инстаграме, там можно написать, и, в принципе, и видеосообщение там можно. В Инстаграме все есть. Телефонные номера, ватсаповские номера я только близким своим даю. Чтобы вы понимали, там я уже запарился менять карты, да и взлом на банковскую карту тоже пытались сделать, поэтому мне это не надо. Ашбях мобил, хотите что-то написать, пишите. В Телеграме есть чат-бот, есть Инстаграм, Директ, Фейсбук есть, в Твиттере есть, ВКонтакте есть, везде все есть, можете отправить и все. А если ты хочешь дискуссию, то здесь я... Запрос хаятлой хочу дискуссии. Ибраим, ты напиши мне, можно здесь прямо сейчас нажать, кого-то принять, чтобы могли дискуссию провести? Нужно делать карты, нужно делать карты, брелки и так далее со включенной районами, чтобы правильно знать, что это чеченские земли. Ваш ответ, Ломбах, это кому ты говоришь? Осетине мусульмане при царе были раскулачены, разбросаны по Кавказу. Это не везде получалось обосновать и теперь утверждать, что это их земля. Дал это Буэр Хабашлам Дересхил. Так. А сам как считаешь, это наш Тухум? Ой. Да, я, честно сказать, сейчас я очень сомневаюсь. Прошло без малого 250 лет. У нас разные воззрения, разные взгляды на жизнь. Мы по-разному все понимаем. Реально, ментально мы стали разными. Ассаламу алейкум, всем алейкум, салам башлам. Кому тейп, мялха и ДНК родственники? Со всеми информациями мяло интересный тейп, очень древний и хищный тоже. Мялха тейп, кому топ. Мялха J2 в основе своей, это многим чеченским тейпам. Они близки, особенно к Аргунскому ущелью. Удовец эн нохчибу. Очень воинственные, не только вот сегодня Декцебал, Мелхей, про тейп Мелхей, Тухум правильно сейчас говорит, Мелхей, у них были свои такой очень воинственные, ну, как тебе сказать, они не только между чужими обществами, шей тейпаны даже очень сильно кровь проливали, там есть тейповая история, полевой материал, очень воинственные были, всегда были и остается. Свой говор, имеется в виду диалект чеченского языка, соблюдают традиции. Там не только мужчины, там и женщины, если знаю, не понаслышке,
Дэшич зуда Мелхаю, они очень такие, у них дети мужественные, Яхьолши, Дюналдошич, Олчахволш, Зудрибуце, очень хищные, так сказать. Садещич Уэбушаш Мелхай, ну, своих, как говорится, они хвалят, но все-таки про этот тейп можно рассказывать очень много. Это не маленький тейп, большой тейп, тухум точнее. В древности, в истории рассказывается, что они проливали, очень часто проливали один из бятчих лацер, мелхисти точно как и майсти были, и мяхелы проводились. Был один бячий у них, который был очень хорошим военачальником, но определенное время, так сказать, гордыня подняла его, и он начал безвозмездно, так сказать, проливать кровь сперва соседних обществ, потом начал порабощать своих шей Мелхишука. Ну, конечно, конец был у него такой же, как и он сам, видно царе, но о нем как Эли, там, князь Санышца. Видно, у нас князей не было, имеется в виду военачальник. Там рассказывается. Но сейчас я эти вещи не буду рассказывать, чтобы вот эти предания, легенды, когда ты начинаешь рассказывать, там есть соприкосновение с соседними тейпами. Я сейчас расскажу, получится, что сопитан я шухинс. Ну куда еще не шло. Там есть соседнее общество, на которое они нападали, убивали, грабили. Но мне это как бы рассказывать неправильно. Ну, Гюрджи Цабючун, там само собой и нападали, и братство было и с грузинами, хивсурами. Ну, хивсуры, по идее, считались нашими, но все-таки мелхи, когда стали мусульманами, были очень такими ярыми носителями этой религии, исламской религии, там, и по крови. Очень не сильно они любят, честно сказать, нулевой фактически процент, очень маленький процент, когда они хотят с другими. Так, карта. Да, у меня есть эта карта, Лоша, я видел эту карту, неплохая карта. Я ее видел. Это карта у нас военных действий в Чечне в 1800. Да, это Ермоловская карта. Это во времена Бейбулата Таймиева, эти сражения, да. Эту карту я видел, Лоша. Заур, я видел карту, хорошая карта. Ну, эта карта где воевали, с кем воевали. Здесь четко указано. Так. Как он воевал? И с карабулаками воевал. И с галгайцами не воевал. А в Галаш он ходил. Вот видно нападение на галашевцев, нападение на карабулаков, казах-кичу нападение. На карабулаков очень много. Дальше идет Чечня. Ну, все остальное это Чечня, ну, Нохчиш, само собой. Все боевые действия остальные в Чечне. На кумыков не нападал, а вот на ичкерийцев, мичикизовцев нападал. Хорошая карта. Она у меня есть, я ее опубликовал. Дересхил Заур в хорошем качестве. В жребях мобила армия часами ацелот сундер позиции шхую чушнуса. Ассаламу алейкум. Сам как считает, ассаламу алейкум. Очень древний тейп, хищный, да, я рассказал, родственные со всеми. А родственные тейпы, или ну, там указывается, у кого J2, у Мелхи, есть некоторые в основе, это и Тамкалинский кластер, Галанчурский кластер, и Шатойский кластер тоже есть. То есть Мулкуаш Сани, Дутига Гергал, Майстош Сани, Ду Гергалу, J2 Бешпуй Церцаниду.
указан дуктика. Это больше ДНК проект ешбуй. Церковь тези, многие лимал издавали ДНК хашвиз. Ой, бях побил. Башлам, нам необходимо вернуть так. Предлагаю забыть о них. Башлам, что скажешь про Майстой? Ну, Майстой это наши красавцы, строители башен, как и Мелхи, Майстой. Очень древний чеченский тейп. И огромная благодарность. Я очень сильно люблю Майстой. Просто за то, что они смогли сохранить вот эти башенные комплексы. То, что они были строителем башенных комплексов. И Мелхи, и Майстой, и Тирвай. Это наше золото. Баулай, само собой. Поэтому Майстой в свое время были самыми лучшими лекарями, считает их. То есть народными целителями они славились среди всего чеченского народа. Так что Майстой это наша гордость. Небольшой, да, жалко, что небольшой тайп, но очень такой воинственный. Ну, там просто-напросто в тех ущельях, в тех местах, где они проживают, то есть их башенные комплексы находятся в таких местах, что просто можно, тот, кто был в этой местности, на каких местах, как высокогорье они строят. Если другие башенные комплексы еще нет-нет, находятся на средней полосе высот, а у Майстой они просто, ты думаешь, как такой замковый комплекс в 13 веке, в 12 веке, замковый комплекс вместе с боевой башней можно было построить на такой высоте, и вы бы видели, как они обрабатывали камни. Майстой. Просто не передать. Нигде нет таких башенных комплексов, как у Майстой. На такой высоте, имеется в виду именно, труднодоступный. И так они камень обрабатывают, который фактически, это не булыжник, это не аккуратно, допустим, в Шаройском районе камень просто-напросто, как кирпич, почти что фактически, там и размер одинаковый, просто нужно искусно работать, то есть камень такой, а Майстой махка, камень совсем другой такой, немножко на углеватый больше, я породу не могу вам назвать, но так, как говорится. Мартант Ирбенуш, Кармаршал Дубасла. Мартант Ирвош Уса, Беной. Шейхайнацу, Нускал Дедин Дарирто. Мартант Ирбенуша, Диктелецер, Нускал Дацаделер. Инцавай Нус Йольшу, Диозелу, да, Лукба Валиш. Мартан Хуай, Мартант Ир, да, Дер Алвел, с Девиш Зудир, Гендергной, Тайпан. Ирк. Цие гендергной больше. А цие что вообще докво везе саихтер вот. То докда цудер гошка я само дот. Цудер. Мартан Тир вежли да сей дуэль Балдыгдич. За эти 18 года сон Бойзен был Мартан Тир вежли очень патриотично настроены. Очень патриотично настроены. Тенги чура Мартан Тира, Гуайтера. Ну, именно Мартан Тириш активно был. Шейк Делуштик, Цедалуштик, Дагаяч, Куттера, Масухен Хуай, Историн, Талан Бари, Эцумантя. Чин Хуай, Бен, Нуай, Гендерг, Нуай, Пеш Хуай, Мартан Тириш бьются у нас. Иш, чё активно. Ну, са экш батой, буй, Гуайтер, и... Мартан Тир экш батой был активно. قيتعاون ترش عيل جورجا ورватер дохун дерш ерца борз дел дама конах вархивам. Это он, кстати, написал вот этот чеченцевый кремниевый сталь, который приписали Лермонтову, переделали, сказали, накинули на Лермонтова, и якобы он написал стихи про наших соседей. На самом деле нет, это написал Джургаев Айл, он из тейпа Эшбату, Мартанху, Ватси, дал дел алвалахинс, воучуй. Цюнгант Мансур на Цюню Анахаунт, вот я это все интервью записал, зафиксировал на книгах, он мне показал, где написал. В 70-х годах он еще, когда был молодым парнем, написал эти стихи. Чеченцевый кремень, сталь больше. Что он думал? Ну, Мартан, достойные патриоты, он хуайбук-цыга. Но беной тигр вообще саму не нахбу. Приход киец, Очхойру 2018 тхоала яхилла Ингушетия. Безродный черг тхо галгай приписать беш дук Виленсуса.
Шкой мартановский. Тихар, может, халга, может, я, может. Но я знаю одно. Вот за это промежуток времени в Малой Чечне относиться Дяшу, Урус Мартан, Ачхой Мартан, Уайта. Я вам скажу честно, с этой местности люди очень активную позицию свою жизненную показывают. То есть до конца эхкой мой вообще эхкой. Дихар был эхкой связи, Абусия был эхкой. Это несгибаемые люди. Я вот цац почу вала вал эхкой, что эхкой, то отдельно до эльсо. Инзритиацо, потому что куза был эхкой. Вы просто не поверите, это мелкие, эхкие, это такие люди. Столько информации они мне просто принесли. Я просто не успеваю даже их напечатать и собрать. Эту адук информацию, особенно доллам эхкибат, царь, духом штейсно. Они многие просто с разрешения хватит тебе публиковать. Я с их разрешения только публикую. Но они очень много информации о нападениях, о всех этих вещах очень много знают. Я вам, к сожалению, сегодня хотел рассказать эти моменты, но сейчас, отвечая на ваши вопросы, прохожусь, чтобы постараться, по крайней мере. Приход Киет, Ачхой, да, Ачхой Мартановский. Ну, Ачхой Мартан, Валерик, они очень сильно приписывают к себе, это приписать Дарху Пейдву, Ачхой Урус Мартан, это чистокровно Нохчубу. Башлам Хатайпан, Мисо Тайпан, Экшбату. Не пиши чушь, говорит привет, Ачхой на связи. Ачхой Мартанер, Сацхаушу, Ибраим, Дин Пачхалк заменитируш. Гарч Германия держать яшу. Свял башка, ни черта дочь вала, но яхьюши нохчик унахай уим гасуне. Башлам, ответло, башлан вац, башламу, так ответлой, ваша ханлушту ответ, свек хаттерсон цагина, башлам тайпан, эршбату тайпан. Выложи, где этот список, чтобы чеченцы помогли с этими книгами. Может, у кого-то завалялись. Нет, Алан, они не завалялись, если ты меня спрашиваешь. Они есть в продаже. Тут вопрос, если вы хотите купить эти книги, купите. Сами купите, можете отдать. Разницы никакой нет. Если вы решили задонатить, вот здесь есть номер карты Сбер Ибраим, запустите нюшон. А что ты отдаешь, я куплю, вам покажу и цену, и книгу, которую я купил. И отсюда эду вас даже. Башлам, какой из чеченских тейпов самый малочисленный? Есть статистика? У меня есть, но это не полная статистика. Башлам, как с тобой связаться? Назрань. Со мной связаться в Инстаграме. Сегодня у нас не получилось, но я готов провести с тобой дебаты. Если ты хочешь провести общение, мы с тобой в Инстаграме проведем прямой эфир. Никаких проблем нету. Башлам, ассалам алейкум, алейкум. Про антитейп есть у тебя что-то интересное? Антитейпы есть, но я прошу вас не спрашивать именно про тейпы полностью, потому что все, что есть про тейпы, я собираю понемногу и публикую. Убираю очень много дезинформации, убираю и буду публиковать. Многие тейпы я опубликовал, но еще столько же не опубликованного у меня материала, поэтому ждите обязательно на нашей странице в Инстаграм и в Ютубе вы увидите. Подписывайтесь, приглашайте своих друзей, близких, родных. Нам нужны подписчики, нам нужны лайки, нам нужны комментарии от вас, чтобы продвигать наш канал. Что всех я здесь все слушаны. Ассалам алейкум, брат из Ингушетии. Ва алейкум ассалам ингушским братьям. Всем салам, маршал. Всемогущий, береги, укрепи и исцели Чечню и чеченский народ. Иншаллах. Амин. Ассалам алейкум, брат из Ингушетии. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракату, ингушским братьям. Башлам, надо создать небольшой музей по тем архивным документам. Мага, надо, знаешь, что сделать? Надо сделать... я про Тукум уже ответил, Бадик. Надо купить терабайт, хороший жесткий диск, терабайт, флешку, 1, 2, сколько там максимально. И все, что собрано, закинуть, сохранить. Вот. Шайтан Кадыркин.
Лукашевский террорист. Шайтан Кадыркин. Ну, если у тебя есть мужество, иди напиши это главе Чеченской Республики, он тебе сделает из твоих штанов парус и опустит по ветру. Только так. Баку Нейсу Баркаллах Фикхон Ваша. Насколько я знаю, самый док тайп наш Хуайду Элдер, поэтому нет. Из Багдад самый док тайп наш Хуайдацун, я тебе точно могу сказать. Это неправда. Он даже не входит в пятерку самых больших тайпов. Я так тебе скажу. О, док тайпду, но он не такой большой, как ты думаешь. Так. Бяхмобил. Здесь сейчас один написал. Нет, вроде сообщения мне не пришло. И да, кто-то задонатил, и кто-то это Хасан Русланович задонатил. Хасан Саиды задонатили. Хасан Саид. Вот из всех 200 или 300 человек нам 3 наших брата. Хасан Русланович, Саид Рамзанович и Гирихан Ахмедович. 3 брата задонатили, помогли. Дал Сейду Элшу. Ну, уже, считай, на одну книгу у нас. Небольшую, но книгу собралось. Да, Лукда Адуэль, дал Сейду Эль. Огромная благодарность за поддержку. 3 человека поддержали нас. Дошли, ваш донейшн дошел, и вайдан уатсунах цакинчики ветерю. Или карта и тогда вайдан распечатать Бог душуни, чтобы потом на столе всем показать войну и что. 3 человека задонатили, я вам сказал. Назвал. Мухаммад, оставь мою родину в покое, я чеченец, родился в Слепцовске. Он был и будет всегда моим и моих предков домом. Так, ассаламу алейкум, башлам. Кто строил башни в Ингушетии? Башни в Ингушетии строили ингуши. Вот. В Ингушетии строили ингуши. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум. Скажи, пожалуйста, про село Бамут. Многие говорят, что это ингушское. Нет, не ингушское. Ну, он никак не могло быть ингушским. Это из области. То, что там ходили ингуши и записывали, просили себя назвать ингушами, записаться, я вам это рассказал, это достоверная информация еще в 1970-х годах. Там люди ходили, переписывали, и всех акинцев и других чеченских тейпов, мелхостинцев просили записаться ингушевцами. Это мне рассказали во время схода открытия мечети в Лам-Экке, в горной части. Валлахи, биллахи, таллахи, я клянусь именем Аллаха, мне это рассказал взрослый человек, это полевой материал, я вам доложу. Никакой ингуш не открыл, ни Бамут не открыл, он на 4 года был, короткое время был в составе Ингушетии, а после он вернулся и как был чеченским, так и остается. Я не говорю, что там не проживало какое-то небольшое количество ингушей, но в основе своей мелхи, эхки, вот такие чеченские тейпы, которые там проживали в основе своей. Там и Уарстхуай, само собой. Вот такие вот, как говорится, тейпы проживали. А ингуши это Ингушт и другое место. Бамут это Бамут. Бамут Нохчичуев. Бамут, Аршты. Ну, Аршты это тоже Цигабеш, Духабеш, Нохчибар. Со мной связывались буквально недавно из Арштов. Я вел разговоры, и они много чего интересного рассказали. Но, к сожалению, говорить их имена я не хочу. Башлам, как тебе передать карты или другие бумаги, касающиеся нашего народа? Это все нужно в Инстаграме, в Директ, или же в Телеграме. Есть чат-бот, можно отправить, и если вы свяжетесь, или мне на почту bashlam@mail.ru. Отправьте, и я обязательно посмотрю. bashlam@mail.ru. Есть такая почта. Цигидадахид. Карты в высоком формате и книги отправляйте. Если я их не публиковал, я обязательно опубликую. Если публиковал, то не буду.
Ибраим, каста гудает на ночь, там поддержали нас с тобой. Мы с тобой еще одну книгу заработали, так сказать. Вот. А те, кто с Европы, могут отправить через Donation Alerts. Любой с Америки, с Европы может отправить. Тот, кто с России, там он сбербанковская карта. А тот, кто в Европе, и может отправить криптокошелек есть. Шайн лучки поддержать, да еще душу, как хотите. И что мы, нет, сармошмо, 10 USDT дает иншуну. Вот, так что все моменты, которые с Европы, с России, кто хочет поддержать, может наш канал. Так что варианты есть. Чеченские земли, мы вернем скоро, недолго осталось. Аух, чеченская земля, бацаму найму. Аршты Бабут, основатели Нахчицы Уарствая, абсолютно верно. Ингуши наш тайп, бах, джидва. И ну, ингуши не знаю, но Галга есть у нас тайп Нохчи. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Мухаммад, я Нохчи, дишни мать Мелхи, мать одна ингушка. И это моя земля, Сунжинский район. Мухаммад, я Нохчи, дишни мать. Ты Нохчи, цашеку, яц. Мы никогда не говорим, и хватит его обсуждать. Кого обсуждать? Я не знаю. За справедливость дискуссию онлайн. За справедливость дискуссию онлайн. Не понял в чем. Кто основал Бамут? Уарства, чеченцы или ингуши? Я бы сказал так. Экки, уарства, чеченцы. Ингуши не основали Бамут. Башлам 23-го, ох, приедешь. Как всегда, братан. Постараюсь, конечно, приеду. Я не Башлан, я Башлам, Мага Нашхоев. Башлам, Нохчицею. Телеграм-канал Дуйха. Телеграм-канал Ду. Ибраим, скинь здесь, подпишитесь. Там все есть. Телеграм-канал есть. Чат-бот есть, куда вы можете написать, я вам отвечу. Инстаграм есть, Фейсбук есть, Твиттер. Везде я пишу, везде статьи про наши тейпы, про нашу историю, про нашу культуру. Про все чеченское, все, что полезно и то, что нужно нам. Так что вы нохчи коман двяшады, где что иншаллах. Сачу амелду, сай нохчи коман двяхталур дошукай. День мелу. Есть брат номер. Команси, есть брат номер. Номер, чего номер? Телефонный номер. Телефонный номер я не даю. Если хотите пообщаться, Телеграм или же Инстаграм. Пишите, там есть место, куда писать. ВКонтакте тоже я есть, Башлам Чимаев. В Телеграме есть. Телефон, номер всем раздавать, это Бамут, это Аштвай Махк. Аштвай это и есть часть Нохчи народа, Аштвай Махк. Причем тут Аштвай это часть чеченского народа. Что значит Инг-6 Тухум? Ингуши это представители разных обществ. Короче, я не успел прочитать. Потомок монгола Баркима. Не понял. Борис, какая у тебя Бамут никогда не был острый. Бамут никогда не был острым. Короче, Нохчи старший брат, Галгай младший брат и точка. Короче, здесь уже своя тема. Острая это Нохчи. Абсолютно верно. Борис, в чем вопрос? Разве я уже не понял, что уже... Острая Нохчи был щеку, я отсюда. Не говори за Бамут, бах. Башлам. Про гения Аксагова знаешь что-нибудь? Аксагова знаю, но я не смотрю там. Вообще Павел Буцобичвик. Не мое это дело. Главное, нас не обсуждает. А что касается своей истории, пускай рассказывает, что хочет. Нашхоева, Палма, Бейтс. В 2009 еще не было тейпов, были только фамилии. Это Зязиков сказал. Лайт-тейп, вир-тейп. Я не видел. Не в курсе, видимо, нет. Найб точно. Кам. Я куда иду? Вниз, вверх иду. Это уже дады лучше. Или я не понял? Не видел, я не в курсе. Башлам, создай музей документов. Башлам много чего создал, но нам нужна для этого
хорошая база. Мелхи, Эхи, Орстхуай. Это чеченские духовы, абсолютно верно. Башлам, зачем тогда говорить, что мы один народ, когда у тебя спросили про норнийцев, мы не один народ давно. Ты у меня, смотрите, как вы задаете вопрос. Считаю ли нас одним народом? Я говорю, да. Мы были когда-то одним народом, и я не вру, исторически. Но норнийцы это не народ. Норнийцы это лжецы, подлецы, не имеющие национальность. Не приписывайте их ни к нам, ни к кому. Это просто подлые, не имеющие мужества вообще упыри. А достойные братья есть, и галга есть, они и мусульмане, и на нашем языке говорят, и кровь у нас одна, понимаешь? Достойные. А сдикнешь бьются. Исторически, я говорю, мы один народ. Но уже на протяжении 250-300 лет мы разделились. И сегодня они отдельно, мы отдельно. Но когда-то были одним народом, и я не лукавлю. Вот. Сегодня я не пытаюсь их сделать нашим, растворить или сделать нашим народом или нашим духовным. Wallah, у меня никогда такого не было. Да, мы один народ, да, мы братья, но каждый пусть живет у себя дома. Борис Бамут, Аршты, сомневаюсь, что чеченская земля. Палмобийц, ваши атаки и так далее. Так дальше. Вы не родились там, поэтому тут пишите чушь, Борис. Наш ход. Что-то вообще есть чеченская земля, больше никаких земель нет в Чечне. Поэтому вам не понять. Поэтому все знают ингушские сказки, которые они сочиняют, они готовят чеченцы и так далее, и так далее. Раз так. Мелхи были крестоносцы. Мелхи не были крестоносцами, не надо говорить. Если ты имеешь в виду, было христианство распространено, оно было не только на Мелхи распространено, оно было на многие чеченские тейпы распространено, но оно не прижилось. Не забывай, Мелха это прямо граница с Грузией, а Грузия проводила всяческим образом свои миссионерские идеи распространить здесь христианство, но оно не прижилось. Мелхи были воинами и больше были язычниками, ты уж меня извини. Не только Мелхи, но наше все горное общество. Многим это не понравится, но что есть, то есть. Ассаламу алейкум, башлам. Цеси тейп нох хуэрдар Аллах резхилун. Цеси тейп, нохчи тейп, ду. У них разная гаплогруппа. Есть и J2, и J1, есть и Q у них. Цеси считается по легендам Ахмаду Сулейманову младшим братом, старшим Мулквай, второй брат Эхшбет и третий брат Цеси. И вот нас считают тремя братьями, то есть по легенде Ахмада Сулейманова. Они считаются близкими друг к другу. Вот, небольшой тейп, но очень красивом месте живут, очень древний тейп. Почему-то некоторые пытались их приписать к Сюле, но они не имеют никакого отношения к Сюле. Ну, остальное я понемногу напишу обязательно. Подписывайтесь на инстаграм-канал, телеграм-канал, лайкайте, оставляйте комментарии. Еще, друзья, не бойтесь, я не оппозиционный ватсо, проправительственный ватсо. Я просто человек, который занимается нашей историей. Не бойтесь, подписывайте, лайкайте, пишите свое мнение, комментарии. Я не удалю, если не будете материться. Писать можно, и не надо вот цацбеш пуца излош, айдан дюхалуй, айдан социально дюхалват, социально агуват, имеется в виду, вот, чтобы я же не политикой занимаюсь, я занимаюсь историей. Это наше будущее, это наши дети, это наше все. Понимаете, ой, барткал без, ой, цахал без, ой, пачалкал без, ой, ча, мехкда, мехкита, шушайл, институт шхализ, ой, дука дешхал без, да, Европе, да, наш цабах без, рано или поздно цабор, буцар, илм да харду, шейн цигер хайястол, илм бокшуно. Да, дука дикник халит гальш, лиш дуй, то хар хокин суй, хар эцин суй, то цо молодого студента, шембетте, российский байрак нарисовать, и нир, асинир бах, Ас'аля аль-Исоу. Я это в студенческие годы, я был студентом. Мы встречали олимпийского чемпиона, легенду чеченского народа, неповторимого Буйса Расайтиева. Он стал олимпийским чемпионом от России.
Цундера, российский байрак шу, медаль шу, и яқош, яқы искусственный. Ну, типа встречали как олимпийского чемпиона, чемпион чемпиона, легендарный Бувайсар Сайтиев. Я студентом был, нарисовал флаг, байрак, хауси еще. И пишет главное кто? Тот, кто всю жизнь со времен появления его и вообще всех, от кого он появился, всю жизнь были под этим триколором. Эти люди меня упрекают, что у меня якобы российский триколор. Ас диалеге ас лилуштег ас ба мацаба со малик дуцаба асо дикхлацаба ас яқидикхлацаба ас но соталештина сей тобади сей нистуш сей командва сей махкандва сей вежришен нохчишидва со лишхич ас ханстагена муатсатваха ас хадаг юда цаум цадина гуник я саня аргут тарилин юцан ямартло цал со цан тясом бяк цал со цана ден наборот сей вежрик эл харба харж дикник дагаж багдик даалгаж хохмахка дикник данисталит гаж суж молодой олчхайн дуинда жимолчхайн дуинда кахягас санис деля и санис деля да сохиллашун со молодой дискотекшка до Россия ашолчхайна дискотеки, концерты, нашон, Ирманч, третий цади, нашон, писатель, политик, что встретил. Ну, это была студенческая жизнь. Так нужно активно проводить свою общественную деятельность. Это было, но я же не прошу вас меняться или быть, или я не говорю, что я вот родился прямо с бородой, и все, я должен топить там за одну систему или за одно. Нет. Сому адам духаешун, какой я человек. Я сделаю все, что от меня зависит, но главное, чтобы сохранить свой народ, упасти его от любой крови, даже между собой. Я ненавижу, когда цанохчи, ухнохчи, чунслиеч, яоши, цианошис. Я не могу этого. Я слишком много видел крови. Я видел оторванные конечности, оторванные головы. Я видел взорванных людей. Я этого не хочу видеть. Сайкоманюка. Валлахи, биллахи, таллахи не хочу. Меня не волнует политика. Я хочу, чтобы ищаду цамдош, цанохчидош, бортбош, хар, ваймах, ларбяш, хастбяш, цанбяш, вададагит. Дейл дуа, Аллах дуа, саидуният. Сашуц гамо яц, я галгиш яц, я сюлиш яц анция, но сасейнохчи, коман сагат бокса. Это у меня в крови, я хорошо, это плохо, это ас и цабах. У каждого человека есть. Кто-то любит машины, кто-то любит другое. Но я люблю вот историю, я люблю наш народ, наши горы, байнши. Вот это мое хобби. Это мое хобби. Если кто-то поддерживает, если как-то пытается поддержать, я это развиваю. Я делаю выезды с братьями в Итумкалинске, Киечана, Молкой Банштева увешуса, Шарой Банштева увешу, Киечана, массу хуман, ахштизм, кинчки, если кидек, да, просто сей эту балари цане, цанг ош, вухнг ош, само викш, вухому викш, и собирать аж лешуса. В данное время телефон, кабель улихен ашуса, чуяно, потому что телефон не выдерживает. 2008 олар самая себя 2015 года телефон святыш уже 2019 года телефон. Цухайнер телефон шука сих ош криатек батарейки уечи ходек дящий дахош. Вообще бах. Я пытаюсь все делать, но это мое хобби, это то, что я когда-то делал, или я где-то пил, стоял, у меня в руках было пиво, или у меня была в руках сигарета, или я что-либо такое сделал, и башлам, стина башламя, игина, и иштвачун, и я мартушун, валлахи, асо малик думаться Аллах. Причем тут наша история, адаты, если вы хотите, чтобы все, что там есть, я соблюдал, то есть исторически соответствовал с той историей, которую я рассказал, к сожалению, это невозможно. Ой, да и шлилина, сюэглилурдас. Но я, по крайней мере, хотя бы пытаюсь соответствовать. Зант куай майстой буй бац. Зант куай зурц куай бу, тайп зурц куай ош. Зурцуки.
А майстой это майстой был. Это два разных тейпа. Занд кой док тейпту. Майстой иш док тейп, да. Занд кой док тейпту. Зандаковцы это очень большой тейп. И многие ученые утверждают и говорят, что Дзандхуай и Дзурцхуай это один и тот же тейп. И грузины, кстати, это тоже подтверждают. Чеченцы существуют со времен пророка Ноя, наиболее 10 тысяч лет до нашей эры. Не спорю. Скажите, пожалуйста, если ингуши не сделали ни единого выстрела в сторону Российской империи, как Орстхой стали ингушами? Орстхой воевали ему. Орстхой были частью единого Нохчи народа, поэтому я никогда не говорил, что они являются ингушами. Карабулаки или Орстхой были очень воинственные и были всегда со своим чеченским народом. В Панкисию я, иншаллах, приеду. Обязательно приеду в Панкисию. Ахчоушахту агуру алу да Панкиси гуру. Сай махиллар тигамел болса вежриш мара бухш сар дийцерш царн царах лац истори царн цауш маменч цун хуш метик шу юща дагамуса Панкиси во. Паспорту, но пока это бас да это хирбу. Ош туори усай просто ваца лясунца дик вахч дик хил. Везри бочи уру да. Пока сейчас обстановка немножко тяжелая, но уру. Нет, дудин панкиси уру. Так, панкиси гена яс, так, цига дук шир меттик шу фиксировать да диез, штагайта диез, панкиси ашбешц, нохчи буйгайта биез. Кистинские братья, это чеченские волки, которые находятся в Грузии. Шарой какая группа вошла? Шаройская гаплогруппа ты имеешь в виду? Шаройский гаплогрупп в основе своей J2U. Есть и J1, и J2. Шаройские нохчи это как раз таки те, которые относятся к дзурдзукам и к истинцам. Борис Уох, Чуавичсо, Борис Ватсант, Хуай, Хума, Дин, Билгал, Дельтайп, Дуй, Духчоду, Зант, Ваш Духом Дина. Но это большой тайп, они очень в истории отличились очень. Но я же говорю, дзандаковцы, они были дзандаковцы, что будешь. Дзандхуай, Дзурцхуай, это одно и то же. Вот. Но, это, чтобы ты понимал, уже то, что они являются Зурцхуай, это один из древнейших чеченских тейпов. Они прямые потомки Дзурдзукаса. А это, извини меня, не просто так. Так что здесь моменты есть. Дзандхуай, то есть Дзурдзук тейп, он очень древний, такой же, как и Уарсуай, Галай. Я теперь перечисляю только ногчи тейпы. Уарсуай, Галай, Нашхуай, это Варандуай. Это тейпы, которые наиболее по древности, я думаю, ширхала. Это не все, я их не всех перечислил. Нападать моделыш, хидал тейп, ну что шир. Но я вот из тех, которых, как говорится. Шарой групп, скажи, брат, Шарой, что сказать? Я про Шарой сказал. Шарой я уже ездил, и мне нужно сейчас добить по Шарою. Это самые красивые башенные комплексы, которые сохранились в Шаройской районе, тоже одни из древних тейпов, башен. Башлам Нисма с первых, кто написал тейп. Наказание это наш Хуай. Послушайте, наш Хуай считается во многом прародителями всех. Я же не просто так сказал. Наш Хуай это тот, кто считает, сохранил весь Нохчи народ. Весь имеется в виду, потому что большинство тейпов скрылись там, в Нашхе. Котел тоже был там. И имам Шамиль, когда сказал выкрасть нашхоевский котел, его выкрали как раз таки из Нашхи, по указанию имама Шамиля. В Нашхе находился главный котел. И Нашхоевский считалось как бы, его да, переносили, да, все, но само собой никто не оспаривает.
Наш хуай это один из первых тейпов, который, считай, и на котле был, и среди чеченских тейпов. Там никто не оспаривает это. Это никаких даже вопросов нету. Поэтому же ингуши их вечно оспаривают с нами. Бергман, я ответил, майство и зандхуай это не одно и то же. Нет, это не один и тот же тейп. Так, никто даже не пытался, просто живут у себя. Я не понял. Скажите, пожалуйста, если ингуши не сделали ничего, я не спорю. Уарстхуай воины. Уарстхуай всегда воевали с чеченцами, были в Имамате Шамиля, и Уарстхуай проживают по всей территории. И неправда то, что проживают в Ингушетии больше Уарстхуай, чем в Чечне. Это неправда. Это ложь. Просто среди 1 600 000 чеченцев затеряться намного проще, чем среди 400 000. Да, 400 000, да, Ингушетия, или 450. Среди них Уарстхуай это очень ярко, понимаете? Они видны очень. Их немало, 100-150 тысяч всегда. А среди 1 600 000, 100-150 тысяч это небольшое количество, чтобы вы понимали. В Чечне 100 тысяч, 150, 100-150 тысяч, только один тейп. Масалла, Хауюцвай, Гендергной, Цуантруай, Чинхуай. Эти тейпы, которые 100 и дальше за 100К. Тысяч Богдунсей. Понимаете, о чем я говорю? Взять 2 чеченских тейпа, это 3 чеченских тейпа, это все население Ингушетии вместе взятые. И со всеми, которые наши там есть. Цундера, здесь абсолютно разные вещи. Тут никто даже и говорить, и спорить об этом не стоит. Уарстхуай проживает от Ауха, заканчивая Ингушетией, по всей территории Чечни. Но здесь их не отделяют, тут нету такого выпячивания, даже здесь нету этого выпячивания. И когда нормальные люди, допустим, как и в Грузии, не пытаются там Мигрела вперед или Свана вперед, у них нету, они грузины и все. И здесь Уарстхуай это Нохчи и все. У нас вот это выпячивание, ну, внутри себя, да, мы, конечно, есть тхомелхай дучоныш, тхоорствой дучоныш, тхобеной дучоныш. Это каждый тейп говорит внутри себя. Но на государственном уровне, когда касается вопроса национальности и государственности, тут мы как одно единое целое. Нету уарствой, мелхай, эххай, беной, эшпа, нету. Есть Нохчи, один единый мощный кулак. И все они чистокровные. И никаких ни полукровок, ничего такого нету. И какие бы у нас не было проблем внутри, мы сами разберемся. И со своими проблемами разберемся, и со своими врагами разберемся, и со своими героями разберемся. Не нужно влазить и трогать вообще нас. Кушлай тейп на ляцум, кушлай тейп, нохчи тейп, ну, нохч махковский тейп, ну, жим тейп, да, ну, кушлай тейп прославил Бершейх. Это без преувеличения. Один из легендарных личностей чеченского народа. Религиозных предводителей, военных предводителей. Тундера куршла жимтейп, да, шейбаую, шеймахбу. Ну, тут и обсуждать этого не стоит. Вот. Донатил. Я не знаю, прям сейчас тебе скажу, кто-нибудь задонатил или нет. Сообщение мне не пришло, но я тебе скажу, кто-нибудь задонатил или нет. Один человек задонатил еще. Хасан. Нет, не задонатил, больше никто не задонатил уже. А, нет. Наш хоевский брат задонатил. Все. Наш хоевский брат задонатил, да, Сейдуэл. Наш хой борз. Короче, уж мюнштейпан буцасу. Арсунает рецак гендергноу. Ара сохайрте наш хоу. Ну, по тейпам эрдукуэшт. Вона осталячане. Остальное я не знаю. Цастак где хэта кошак, ты спросил, задонатил или нет, я тебе ответил. В Ингушетии было всего лишь 4 шахара,
Цорвай, Галгай, Джейрхвай и Веппи. Но не было Уарствой Шахара никогда. Это, как говорится, информация для тех, кто не в курсе. Ишт Хамашду. Wallah, слишком старые сообщения читаешь. Обнови ленту. Дела, Бяхмобилыш, Сободел, обновить ленту. Я не знаю, обновить вверх. Ассаламу алейкум, шону этайпнах. Лят сума хаян. Сон духум га. Шону аш лят. Шон. Хуга лярод. Нохч махвайбу. Док тейп ду. В разных сражениях отличились. По крови родственные Шонуашна, Гуардлуай, Энгнуай, Эйхшбатуай, Дишнейбу. Гапла групп, они относятся, Шонуай относятся к Аланам. Имеется в виду аланский захоронение, первый коренаш Шонуай тайпан Гапла групп, Йохагойчик. Келош лахцала, Келош. Вежри. Ну вот сейчас вы пишете, все, тейп нашаля, цохунах ал, ухунах ал. Про тейпы я напишу обязательно. Так что не переживайте. Ингушей 700 тысяч, столько за пределами республики. Маларбяк, я говорю не про статистические данные, а про реальные данные говорю. Так-то, если говорить, то... Ладно, пускай, если ты говоришь 700 тысяч, столько же за пределами Бая, ладно, у вас 1 400 000. Если ты в это веришь, Аллаху. Ассаламу алейкум, башлам. Мулкуай, баунаш, мечаю территории. Нохчичаю территории, мулкуай. С баунаш, хилметте гючунас. Именно, дин, баунаш юбу, гдачунас. Нохчичу абу. Мулкуай, махгуттар хилабу, больше бу нохчичу. Сиги вауи шухса. С машен, тяхи, она остал, дяши, цавашу. Наш хуевицу, наш ху. Ем таборзю, на самом деле. Любой член хавяк, хуевойши, или цудавиди. Да, ситуацию. Цеях каряцуя. Но сон раун шамилу. Ша Ибрахим Сану. Ценц в жизни. Лидер лоялит на яц. Ну, ца бедала гуксосан. Ца сюэл башки ахч хул швац он. Он не слушвац. Ну, кахюек шханал рицк докш. Узи нохчи патриоту. Яма икна, мы сразу. Арби Башлам согласен с тобой, ма? Я не понял, про какого Арби ты говоришь. Расул Куларов, они все захотели уйти. Греки тоже ингуши так. Ну, сами они ушли, да. То, что ушли. Ихруай тейп, слышал такой, есть у нас такой тейп. С Кетря Шозут Яхвелих. Сахатри Шозут Яхвелих Ошама. Хухатр датиш, юги айтанш вежри. Ашпях мобил вежри. Духовт я бабин ханнял, и то сайни букваш киги духовт я сон цего штик. Пытаясь мяла шадик дис хочу, ай Китай, ой мои, я Китай вою. Найб совершенно верного. Башлам, ой шашлык, матью, ба. Ибо дела шашлык юрмая, да, юревой каркопяк моя везри. Пока. По-моему, этот эфир не посвящен ингушам. А с чего ты взял, что по-моему, этот эфир не посвящен? Он и не должен быть посвящен. Он посвящен истории, культуре, традиции. Задавайте вопросы, я вам отвечу. С чего вы взяли, что он посвящен ингушам? Из чего вдруг он должен быть посвящен? Это блог чеченской истории. Какие вопросы задают, я отвечаю. Я первую часть нашего эфира вам рассказал, какие провокационные сказки. Почему я вам это рассказал? Давайте, раз человек задал вопрос, я хотел ответить на некоторые вопросы, но вернемся к нашей истории. Посмотрите, здесь две части. В первой части нынешнее руководство Чечни их не устраивает. Они говорят, они прорубили окно и так далее, работают с Путиным. Ладно, тогда у тебя должна быть альтернатива. То есть ты должен, если не ты про-кремлевский, ты должен быть против кремлевский. Правильно? Оппозиции. То есть ты должен быть ичкериец.
Если ты не ичкерийц, ну, в их понимании, они так пишут про ичкерийцев, то есть те, которые уехали, в их понимании, это все ичкерийцы, неважно. А тот, кто непосредственно дома, он прокадыровец, вот в их понимании. Будь ты прокадыровец, ты все равно ты сволочь. Будь ты ичкерийц, ты тоже сволочь. Церца агояц, они и этих запачкали, и этих запачкали. Что нужно делать на самом деле настоящим достойным ногчи? Всем нужно быть одним и единым целым. Ойца ногчиду, ойца канду, ойца историю. Я говорю вам про и политический момент, что это ваши взгляды, ваше мнение, делайте, что хотите. Меня интересует мой народ, чтобы не пролилась ни капли крови, чтобы мы говорили между собой. Ты арду, диеба, диеша, даха санхоми нохчикам. Нам хватит крови. Ой, нюка, ой, массар, ой, веш разобраться. Пошлам, сотайпа наш хову, нохчиву, хигвол шудаму, дал сидуэлат. Гирихан, Гирихан, я это не он заданат, адина мясо, Гирихан дал садуэл, дал сидуэла, дал духуахуэль. Их не устраивает. Каким бы мы ни были, их не устраивает. Это дает нам право, это говорит нам, они звонят и говорят, если вы нас не устраиваете в любом случае, будь ты ичкериец, будь ты пророссийский, каким бы ты ни был, мы не должны быть про чим-то, мы должны быть про-нахчийские. Уай нохчик омана, уай муак, дей муак, история, культура, спорт, шайг, нохчил дадади, что уай. Валлахи, уай дейштитнек имаду. Уай нохчихил диез, нохчик оман сида диез, нохчи махкан сида диез. تعالوا الدقي ده يتيش وين هما قوشريات هالشادك والله ده خرلاتن بوتيني يا بوتيني دات يا بوتيني دي دات يتعن دي دات هرلات نوخشي قومدو هرلات نوخشي قومدو ويديش تسي آنوش حتر آنوش قاحوكش دايش هم دايش قيدك ديش حدين إيشي باتشالخو رسي دا وي تمتع ضارتsa ديلا دا وي برتسخلا وي دوق لدر لويا وي بيحك خاخين غوشي دي اتسدوش غوشي هلك تسديش حارتا لغيلك ستسويش تسسويش ويك عادش حاجة حاجين عادة شرقي حاجة حاجين ستسويش وي برت ببيز برت بيش ويك ساخلوش ويك ماشر بيش ويك داتيت ما هيجيش خلك وما هيجيش سونخ ويلا ما هيجيش تصح ولا وتصح سنوخ شو مويس تون تيجعيتا سونو دوق والله دوسو تصحن نوخ شو نركمان خلش سونو مدو ديلي دوش ديل وان مدو تصحن نوخ شو قيش قومي ماري يغنى على خيش سدوق سيق عدال هلك والسو الله هو هلك والسو سون خاصة يتا يأس دويتسك دقر دويش دات عدال الله كوالس اتسول أرش دويشون سون بيوات إيش أبرلو ولا إيش شوتر ولا إيش شارر ولا إيتون قالر وسنوخ موي تشين خوي ولا تشانتي ولا زوم سوي ولا توم سوي ولا سنوخ موي مالخيسو وارست خويسو أخيسو تخوتساق أم خلديتيش شي بيتناش شي يامرتلو تخون يوق إغيرتش هر شو باتي شو تسين باتي هر دوي تخون نوغي هو يوقا تخون سولي هو يوقا تخون هونكي هو يوقا قيتو تخون غلغي هو يوقا شابر هو يوقا ما تخون نوخشي هو يوقا تخون نوخشي الهدوء خا تخون قيتو شو تخون يوقي ما غيرت أشتو تقام دو أولي هر أولي وج أولي أشتو أحكيك تعوتي تخشيت بالبات تخا نخشي شو يتخا متخواتو يشو تخو تخاي مسوما تاق أحيك ديشتو Поэтому у меня нету никакого желания. Да, у нас есть спорные территории с Дагестаном. Мне один написал, а правда, неправда, ты и Хасан Бакаев врете, что у вас были выход на Каспийское море и что у вас земли были до Каспийского моря. Как могу врать я или Хасан Бакаев, когда мы показываем российские документы, иностранные документы, что у чеченцев был выход к Каспийскому морю?
что это было ауховское наибство, что оно никогда не входило в состав Дагестана, и оно не было дагестанским до 1924 года. У нас есть документы на это. И написали их не чеченцы. Закинули карту 16-17 веков и смеются, вот чеченская карта. Это не чеченская карта, идиоты. Эта карта написана Министерством обороны Российской Федерации и Министерством образования во время, когда чеченцы были врагами народа и были в депортации. Она написана в 1951 году. И что мы виноваты, что они указали, что земли чеченцев были до Каспийского моря, что там чуть ли не до Дербента это была когда-то исторически чеченская земля. Мы в этом виноваты. Или все-таки Министерство обороны, или Министерство образования России, СССР в этом виноваты? Нет. Обвинить нужно обязательно чеченцев. Так же проще всегда. Хорошо, Бог, такие, слушайте, норнийцы. Вы такие плохие. В Москве ни слова не говорят. Когда говорят, их сразу сажают, поэтому в Москве ничего не говорят. А на чеченцев вякают. Создали левые аватарки и вякают, вы это сделали. Ну вы слышите, разделить имущество Грозного, наследие Чечено-Ингушской ССР ничего не осталось. Ансамбль в войнах, и то там от ЧССР ничего не осталось, название осталось. Ладно, мы оставим свои нах, а забирайте вы. Ну поделить надо по шариату, мабаешь. Там группа в войнах остался, ансамбль в войнах. Нах мы себе оставим, вои вы забирайте себе. Все, больше нечего. И 2 трубы, 1 трубу тоже забирайте. И все. Как будто их выгнали в 90-х годах из Чечено-Ингушской автономной области. Нет, вы сами проводили митинги. Вы были инициаторами отделиться. Вся ваша оппозиция, все ваши политиканы и ваш истеблишмент, все они хотели отсоединиться, и чтобы вы были отдельной Ингушской автономной областью. Так мы не были против, не были. Но самое интересное, я вам попросил, чтобы вы сказали, знаете, что самое интересное? И когда будет Ичкерия? Барон, не знаю. Я тебе не про Ичкерию говорю, я тебе про свою родину и Нохчичуй говорю. Знаете, что самое интересное? Была женщина, которая выступала на митинге 1990, кажется, это второй или годы. Первые-вторые года, 90-х годах, ну, так сказать. Она выступает здесь, к сожалению, нельзя поставить видео. Были бы мы Инстаграм, я бы показал вам это видео. Постараемся завтра наладить, если получится. Не знаю, вроде бы в Ютубе у меня нормально вещает, а Инстаграм почему-то сильно лагает. Так вот, она выступает, говорит, что мы должны там за границей по 1934 году. И в этот момент 2 человека сзади машут руками, но она до конца договорила, ее никто не перебил, она высказалась. Есть такое же выступление Завгаева Докки Гапуровича, он тоже говорит по границам 1934 года, где ему задает, вы не говорите, что вы должны сказать там где-то в Москве там, за отделение и согласие о Ингушской автономной области. Там тоже говорится о 1934. Но продолжение ролика, где выступала женщина, выступает некий человек. И он говорит, послушайте, чтобы было понятно, это еще до того, когда произошел конфликт, ингушско-осетинский конфликт. И он выступает, говорит, ранее выступала женщина Бахцу, послушайте, никто не понял, в чем там фишка. Раньше выступал оратор, он говорит, если я не ошибаюсь, если я правильно понял, это я сейчас о себе говорю. Он говорит, она выступила, что по 1934 году по границам, но я корректирую, он говорит, или дополню, он говорит, территория должна быть такая, где компактно проживают ингуши, это должна быть Республика Ингушетия. Это 1990 и 92 год.
Это до прихода Джохара Дудаева на митинге, когда они в 89-м началась эта тема, да? Этот человек говорит, я поправлю, говорит, территория должна быть такая, говорит, там, где размещены компактно проживают ингуши, это должна быть, граница должна быть ингушской. Мохедж. В то время. Вот почему, и тут складывается весь пазл. Вот почему в 70-х годах просили в Бамуте говорить, что если он эхкой, мелкой, кто бы ни был, записывайтесь ингушами, сихер душу Божью. Вот почему. Вот почему хотели Сирноводскую, Асиновку заселить людей, поселить там, чтобы они проживали. Вот почему они сегодня говорят, Валерик основали ингуши, и это ингушская территория. Ачхой-Мартан, ингушская территория. Потому что там проживают компактно определенные семьи ингушей. Вот их логика, вот их понимание. То есть человек не может просто так проживать где-то компактно. То есть в Сидах, где 99% проживает чистых ногчей, это не Чечня. Они говорят, нет, это Ингушетия. Хотя там компактно проживают ингуши, чеченцы. Это они говорят, нет, это говорит, Ингушетия. А там, что в Валерике или в Бамуте, они говорят, не, это Ингушетия. Асиновка и Серноводск, говорят, это Ингушетия. На вашей любимой карте 1934 года, говорят, они были ингушскими. На нашей любимой карте 1934 года, тогда нужно и Карабулак, и часть Малгобека вернуть. Тогда мы дальше уже будем, как говорится. Вот в чем суть, я вам поясняю. Поселяются, живут. Это 90-е годы, он говорит, что Дугдаш. Нет, эта женщина не права. Не по границам 1934 бахцу, а по местам, где компактно проживают ингуши. То есть проживают компактно ингуши, это территория Ингушетии. Вот зачем селятся на границах. Вот почему Джохар Дудаев и Руслан Аушев договорились и сказали, что в демилитаризованной зоне нельзя строить села. Ни чеченцам, ни ингушам. Построили село? Построили. Кто построил? Наши братья построили. Прямо на границе. Вот так вот. Расторгнуто соглашение? Да. В одностороннем? Да. Не соответствует национальным интересам Ингушетии. В 2005 году расторгли. В одностороннем порядке. Само собой, Дудаева уже нету, и всех остальных уже нету. Расторгли. Занд-Куай, Занда-Куай, Занд-Каруай. Сун Занд-Каруай, Цахайза Занд-Куай, Цатайпдук. Занд-Каруай, Занд-Куай, это вообще один тейп. Нету разных Занд-Куай. Есть Зурц-Куай, Занд-Куай, но это тоже один и тот же тейп. Там произошла трансформация, и как произошла, она записана. У нас есть Зурц-Куай тейп, у нас был Зурц-Куай юрт, и все это указано. Вот такие вот вещи. Я-то это понимаю, потому что читаю. Это видео вы можете посмотреть. Санд-Хуай это совсем другое. Занд-Хуай, Санд-Хуай. Санд-Хуай есть, это отдельный тейп. Так, что здесь? Фото. Так. Да, хотели, чтобы это было их. Шею Булбая Сюги. Не, они считали ее своей.
3 апреля 1993. Да, 1990 есть документ. В 1993 году, 3 апреля, а, Аушев, президент Ингушетии, который был знаком с Дудаевым, это еще до того, как Дудаева убили, подписал документ, постановление, указ о главе администрации населенного пункта Сунжинского района в связи с формированием местных органов государственной власти. Постановляю Умаева СХ назначить главой администрации Серноводск. Настоящий указ вступает в силу со дня подписания. Город Назрань, 1993 год. Президент Ингушской республики. За номером 3. Вот такой вот документ опубликовали. То есть в 1993 году, еще до этого, Аушев считал, что Серноводская – это Ингушетия. И многие мне, прислав этот документ, говорят, вот чем он занимался. Башлам, почему у нас алфавит с русскими буквами? Ну, не с русскими буквами, а с кириллицей, потому что мы свой родной утеряли. Вот почему. Имя, фамилия – это русские вызвали. Да, кстати, имя, фамилия, отчество – это все переняли только в 19 веке. До этого у нас его никогда не было. Это русские принесли в нашу культуру и в наш народ. У нас всегда было немножко не так. От отца к сыну называли имя отца, сына. Допустим, Сохин, Садец и Хасаню. Хасан ва башлам. Или Хошбауди Садедецею, Хошбауди ва Хасан. И что? Я ва халюезхай, я ва халюезхай. Поэтому, когда сегодня умирают, пишут не фамилия, имя этого современного кешнишка Иштиазу, а что старый чурчт эдан, что хаждуйлой, что ты аязин душу. Масла бахасам, беслани ва, хожа Ахмад. Так было раньше. Так было в 18 веке, 17 веке. Ну, пришли русские, и вот от них переняли. Сейчас на чуртах пишут фамилия, имя, отчество. Этого раньше не было. Вот. Дату писали, конечно, на арабском языке. Или какую-нибудь шахаду, что-нибудь там, воины писали, рисовали. Ассаламу алейкум, башлам, алейкум ассалам. Хотелось услышать древние города чеченского... Не понял? Древние города, чеченские слова и сходство слов. Я смотрел видео в Ютубе, что Шумеров слова сходны с чеченским. И есть у меня эта книга, да, я его показывал. Обязательно по этому вопросу мы сделаем Башлам, Малгобек, исторический чай. Исторический Малгобек, чеченский. Территория Малгобека исторически, это родина. Она входила в состав Чечено-автономной области. Малгобекский район, Карабулак, Малгобекский район, часть Малгобекского района. Вот. В какой, честно, единственный один момент, в какой части находится сегодня Малгобек, я имею в виду на карте, если посмотреть, то есть карта города Малгобека, если бы у меня была бы, я бы тебе сказал, на нашей части построен город Малгобек или не на нашей, имеется в Чечне, который относится. Потому что не весь Малгобекский район принадлежал Чечне. Это левая сторона, правая сторона, если смотреть снизу вверх. Не с горы вниз, а вот с области Назрани, когда ты смотришь, вот Назрани ты встал, левая сторона Малгобекского района, там, где Псидах и сверху Псидаха, это Псидах, и вон верхняя часть, да, которую осетины забрали Болшев. Вот эта часть, она относится к Ингушетии на старых картах. А вот правая часть Малгобека, она относилась к чеченской автономии. Просто я не знаю, Малгобекский район, если взять, в какой части в Малгобекском районе
находится сам город Малгобек. Если бы я на карте увидел, я бы тебе сказал, точно наша это или не наша. Точно исторически, не сейчас. Вознесеновский Апсидах Акиюрт, абсолютно верно. Правдоруб, Равдоруб Думяцуин. Я лично от себя свое знание, свое личное пишу. Не от лица ингушей. Напиши номер, я наберу. Кому это какому-то правдорубу пишет он. Так, правдоруб. Я тоже люблю достойных братьев-чеченцев, но норнийцев, которые пишут, что ингуши это тейп, я считаю ингушами тейп, правдоруб. Ну, ингушами никогда неправильно. Ингуши никогда не были тейпом. Это неправда. Галгаи были тейпом. Ингуши не были. Это и говорят сами ученые ингушские. Раньше Галгай был только тейпом. Это теперь уже начали назвать. Если ты про историю спрашиваешь. А ингуши тейпом чеченским не были. В том понимании, когда уже появилось название ингуши от селения Ангушт. Они были сначала ангуштовцы. В некоторых местах на картах они написаны как юнгуши. Через букву Ю. Есть ангуштовцы через А. И в конце стали ингушами. Вот ингуши это уже все собранные вместе. Понимаешь? Вот это уже не тейп. Он и не был тейпом. Но исторически Галгай были тейпом. Если ты про историю. Про какие у вас тут свои разборки, я не знаю, честно сказать. Это уже ваши разборки, без понятия. Башлам. Ответь про Уарцхо этому провокатору. Кому? Кому ответить? Его и казиная Аманд, я Садиль Дуэдан, спрашиваю его отсюда, скажи, откуда сам? Почему не отвечаешь? Дудаев был прав. Ты кому задаешь, барон? Название книги скажи, Раша Исмаилов. Я всех чеченцев люблю. Асад, красавчик. 23-го Башлам, видишь, Ваух. Конечно, чемпион. Я же сказал, я постараюсь приехать. И я сказал, про ух я сказал. Уарстхуай чеченский тхум 100%. Уарстхуай часть чеченского народа, и это наш тхум. Асад, оставь этих заблудших, мы так и так далее. Регихуай, знаешь, что такое тейп Башлам? Регихуай не знаю. Рикхуай знаю. Рикхуай это исконно чеченский тейп, относится к чеберлоевцам. Знаю. Количество знаю, происхождение знаю, про них написал большую статью на моем инстаграм-канале. Все это есть. Рикхуай, а не Регихуай. Башлам, ответь про Уарцху этому провокатору. Что именно? Веппи и Эхки Дзурзуки. Веппи и Эхки не Дзурзуки, а кистинцы. Веппи и Эхки это... Эхки да... Нет. Эхки и Дзурзуки, ну правильно, Веппи говорить это кистинцы. Веппи это кистинцы. Ну и само собой Дзурзуки. Сначала были Дзурзуки, а потом уже стали. Ассаламу алейкум. Как ты относишься к имаму Кавказу Шамилю, пусть Всевышний Аллах откроет ему врата в рай? Я к нему, Насим Чабанов, отношусь как к исторической личности. Больше, как я могу к нему относиться? Это историческая личность, да помилует его Аллах, так скажем. Галгай тайпан ва нохчива. Асад, да, есть такое, абсолютно верно. Такое есть в Чечне. Саши Куяц. Кстати, это не ложь. Скажите, пожалуйста, если ингуши не сделали ни единого выстрела, я говорю, я просто мяцу, я уже 20 раз читал. Башлам Дзурзук Лаци. Башлам Дзурзук Лаци. Дейца Галгашак Ислуш Сейнца Хари Терхум Алдо Чвеснесу. А что там говорит? Дзурзуки, мы об этом публиковали. У меня очень много постов про Дзурзуки. Это историческая область Чечни. У нас есть селение Дзурзук. У нас был тейп, точнее Зурцхуай, есть до сих пор. Хотя
У Джамирзаева есть книга, подтвержденная полностью, там 9, 7-8 источников, там грузинские ученые, армянские источники это подтверждают, источники ученые подтверждают. Джурцхуай– это историческая область, впервые в девятом, кажется, нет, в первом веке нашей эры, и даже есть до нашей эры опубликовано про дзурцуков. Это часть чеченского народа. Не часть, а точнее, это есть чеченский народ. Начиная от Шароя, заканчивая Галанчужем, вплоть до Дарьярского ущелья. Ну, по-разному. Некоторые говорят до Дарьярского, но некоторые говорят, что все заканчивается в области Галанчужском районе. Да, лаха, если вы хотите, про Дзурзуков постараюсь, если у меня с финансами получится, завтра сделать эфир, и мы поговорим про него. Башлам Ташухаджи и Учархаджи, не чеченцы, как это утверждают некоторые. Ташухаджи и непосредственно Ачархаджи является Нохчи. Ачархаджи это 1000000% из тайпа Гендергно. Ташухаджи над этим работаю, много работы, не закончил еще, даже до середины не дошел. Но, как вы знаете, у меня все проблема на другом. Сейс на кажа нохчи хила тайпан дишни хила эл. Ишт. Уайлюй, цац получает цуан труба, цац получает дишни ба, но цутяха. Аллаху алям, уай кахюек жду, уай кахюек жду. Пока ниц цатвяуй, ну да, лажим жима. Цутяха. Жим болбеш, нахуй буквой. Башлам Юсуп Тимирханов к какому тайпу относится? Дела, ялхарой говорит, ялхо говорит еши. Сонец точно декца да опич бютербаться сенс дегердерла сун дейлдадела. Это мой косяк, но Юсуп Тимирханов ялхо говорит, точно декца досун. Химуай относится тоже к чистым чеченцам. Согалцевала Химуай Шаройский кластер. Вот, если я не ошибаюсь. Юсуп Тимирханов, мой родственник, Тейпан, Ялхо. Ну вот, я же сказал. Не ошибся я, Ялхову. Ялхо шляц... Ах, девуша, Аллах резал. Ялхо шляц астихагайна. Ялхо астит духбийца бийсна. Это чисто чеченский тейп. Нашмахоевскому тухуму относятся выходцы из Нашхи. Вышли в 11-м, кажется. 11-й дарит еши. 600 лет, 800 лет тоже. Хаолы, по преданиям, вышли позже из Нашхи и Алхоя. Чем Аларуа, чем Бена, чуть позже они ушли. Потом, что еще Ялхой? Ялхой есть несколько легенд. Некоторые говорят, что они собирали налоги. Другие говорят, что от сыновей. Третьи говорят, что они прямо на границе Нашхи. То есть Махбуй. Ялхкан хлает, ялхкан сани, неси Нашхой дозлар дяшхила ож. И что, ну, там легенды, как говорится. Ну, уж цашику, члам, бау, шайгу, шеценохчи бу Ялхой. Там никаких сомнений нету. Ялхой тайп, жим тайп, да, он очень такой за 50 тысяч, если я не ошибаюсь. 45-50 тысяч, тоже бу Ялхой. Кесгбац. По последним данным, по всей республике разбросаны. Ситуация. Я зинам ясун ялху ашхляцас. Да, масан язуришун изреш. Сажим собор дичани. С эту хыллат сажим собор дивой по чуть-чуть ты душун. Рамзан Кадыров к какому тайпу? Рамзан Кадыров Беной. Он относится к Бену. Ялху ашхляцас элла. Так у олшхыз.
Да. В Чермахе построили башню, Ялхой туда. Конечно, Ялхой Мечабухасу с видом на Нашхуай Лам. Конечно. Нашхуай Баул, Чермаха Инаю, на вид Иштахаща, Нашхуай Лам Гушук Баул. Один из самых достоверно реставрированных башенных комплексов, между прочим, в Нашхе. По всем стандартам, тютелька в тютельку. Ялхоевская башня одна из самых красивых башен, реставрированных. Реставрированных, прошу не путать. Восстановленных. Реконструированных, или как вы хотите, так и называйте. Ингуши хотели Юсупа к себе приписать, но прошел у них так, Борт Нохчи, Борз, Юспи, Сашику. Да, было такое, приписать хотели. Башлам, отцол, дух информации, Кверчуа, Мулятха, Реша Исмаилова. Ишт унзел болк так. Кверчуай. Читаю много, читаю. И приходится рассказывать всем, когда ты расскажешь. Это даже не половина того, что мы знаем. Вайн духа. Просто поид бацкцу нахушал. Духладух беш. Те, кто слушает, тот, кто передает эту информацию, тот, кто записывает это, фиксирует это. Здесь огромные процессы должны происходить. Но у нас очень мало. У нас блогеров, которые занимаются историей, небольшое количество. Сой, шахи, сайд, плюс-минус, я поел, стегу, может, и тестик херу. А любители есть, чуть-чуть занимаются, и и бросает это дело. А сбягцы были они молодые, им нужно жениться, им нужно все остальное, я понимаю. Но мы, по крайней мере, на энтузиазме, по крайней мере, держимся. Как говорится, по копейке, бог что хочет. Вот. О. Так. Хамасон, где локация Дзурзуков, конечно, я знаю. Локация Дзурзуков у нас кисты, дзурзуки, дидойцы, чеченцы. На этих картах везде дзурзуки находятся рядом с кистами, это как раз-таки область между шаройскими, да, это Шарой и Галанчож. Эта область называется Дзурзукети. Ингушам это никакого отношения здесь не имеет, по крайней мере. Ингуши где здесь? На этой карте. Осетия есть, Ингушетии. Нету здесь Ингушетии. Чеченцы есть. Ингушетии нет вообще. Есть Лекия, Дзурзукетия, Чечня есть. Ингушетии нет, простите. Осетия есть. Ингушетии нет. Странно. Да, нету Ингушетии на карте Дзурзукетии, извините. То есть чеченцы указаны, кисты указаны, но кисты эти кисты это дальние кисты. Это Войниш-Буиш. Здесь Дзурзукети четко указано рядом с Тушети. А Тушети вообще не граничит с Ингушетией и близко не находится. Если бы это была бы Хевсуретия, я могу понять. Но Овсетия здесь есть. Это грузинская карта. Карта Кавказа. Историческая карта написана. Мы ее публиковали. Дзурзукети локализована между Дидуэти, Дагестаном, на востоке ущелья реки Терека, и на западе Гамрикелли, Двалы и Дванети, Тбилиси. 1961 год, про локализацию дзурзуков. Вот так вот. И что? Считают ли черкесы родственным народом для нас? Да. Родственным в каком плане? Это мусульмане,
Это соседи, достойные братья, хорошие воины. Вот так скажем. Они красавчики были, на самом деле. Ну, как и у нас, не все просто. Были среди них более лояльные царской России, так сказать, и были те, которые против. Ну, большинство, так скажем, имеется в виду в понимании самих черкесов. Черкесы неправильно, адыге. Это народ адыге, нету черкесов. Черкесы, кабардинцы– это искусственное название, как чеченцы или ингуши. Само название этого народа адыге, это все адыге. А черкесы и адыги– это искусственное, как завоеватели дали, точно так же, как и нам. И названия, которые в любом случае дали непосредственно другие народы. Иштхам штукшун. Блин, я зашел в 21:30, час 01:30. 22:30, 23:30, 0:30, 01:30. Нет, 00:30 не бывает, 01:30. 4 часа в эфире. И у меня воины ютубовские сидят до сих пор, пишут, красавчики. Башлам. Марат Макжо, насчет него что-нибудь ты сказал? Я насчет него сказал. Бяхмобила шушадал вопрос, что где он здесь экран маленький, цегу уже. Марат Макжо, 5 ему за то, что он энтузиаст. А так, к сожалению, я был там, я разговаривал с ним. Это многие вещи на любителя. Башлам хо нохчи фильмаца хил подкаст хажер со эйларг сигаха кисто диалект угерцен мохкиет вецунах. Но угерцен альшни издации, или я неправильно сказал, шир элла у нас. Цена эл шира эл но. Там есть один момент. С кистинским диалектом не все просто. Кистинский диалект – это симбиоз галанчожского и тумкалинского. Но не тумкалинского диалекта нету. Есть кистинский диалект. Он считается одним из древних и старых. Но из тех слов, которые не повзаимствованы кистинцами, они считаются чистейшим чеченским диалектом. Чтобы ты понимал, когда ты живешь вокруг одни грузины, бывают слова, которые переняты у грузин. Аухи они могут быть переняты от соседей, допустим, от кумыков или кто там по соседству, там, лазгунки или сюли, да, какие-то вопросы, какие-то слова повзаимствованы могут быть. Масалаба особенно. Или же, да, допустим, если ты по соседству с осетинами, ты повзаимствовал у осетин. Шапку для свадьбы можешь позаимствовать. Примерно я говорю. Они у тебя могут там одежду повзаимствовать, там, грубо говоря, да, осетины. Ну, я примерно говорю. Или какие-то элементы станцев, или, допустим, букву Ф, или, допустим, там, я не знаю, ну, что-нибудь ты можешь, или у кабардинцев взять, обычаи, допустим, у черкесов, адыгов. Итак, Кавказ, он многонациональный. И кто-то что-то может повзаимствовать. Точно так же кистинцы, в кистинском диалекте есть повзаимствованные грузинские слова. Немного их, но есть. Их не относят к чеченскому древнему диалекту, а относят непосредственно те слова, которые именуются и были, которые всегда. Вот что подразумевается. Чисто чеченский диалект – это чеберлоевский, шароевский, кистинский, галанчожский. Чисто чеченский. Почему, говорят? Потому что это древние. Вот что имеется в виду. Ауховский. Акинский, вот он, ауховский диалект. Это считается одним из древних. Остальные литературные – это симбиоз. Литературный диалект, плоскостной диалект – это симбиоз древних наших диалектов, общевзятых и обобщенных. Однако не во всем. В литературе используются какие-то, но в основе своей, как таковой, используется литературный язык сейчас повсеместно, чтобы было понятно. Вот что подразумевается. Я нисколько не говорю, что один чище, другой не чище, и сдача у нас волштык. Остальные – это просто отцы и дети. Если отец
там кистой диалект, чеберлой диалект, шарой диалект или галанчужер диалект, если это отцы-основатели этого языка, акки диалект, это вот основатель. А их дети уже там чеберлой, ну, в общем, литературный, плоскостной диалект, говор или наречие натеричных чеченцев, ни, ди, вот это все. Из ха и отца это просто детище от этих наших, как говорится, горных диалектов, чтобы было понятно, чтобы доходчиво, я надеюсь, объяснить. Так, özri aşağı inza şey hatır sih жуап сүйк масан лурдат башлам. Дуйцера ДНК я ширдешнаш. Башлам дуйцер. Хайн диалект я. Кистуай, дудер, кистуай ду. Чеберлуай ду, шаруай ду. Акки диалект я ду, ауховский диалект. Цут я шир дудер дешниш, дукка шир дешниш ду. Так, выжри. Наш инсун бяхца белаха. К сожалению, уже это ег халку осталось трафик. Ой, как говорится, башлам хан во или башлам хау или Ибрахим. Подспийцы вообще разговаривают на чеченском. Да, там многие слова есть чеченские. Пошла вопрос, скажи, пожалуйста, возраст чечен аула. Это насчет чечен аула очень сложный вопрос. Мы не можем сказать однозначно. Поясню тебе почему. Потому что его несколько раз сжигали. Многие говорят, что его чуть-чуть переносили. Но без малого, если ты про чечен аул говоришь. Сейчас я тебе скажу. 17-го. 17-й, часть 50 лет, 18-й, 19-й, 20-й, 450, 21-й. И сейчас плюс-минус 450-470 лет. Чеченову. Должно быть по документам и упоминанию, чтобы было понятно. — 400-450 лет. Именно Чечен-Аул. Или город, или село. Среди ингушей есть тоже герои, и не хуже чеченцев, поэтому не надо писать о том, что хочет, что ногчи героев ингуши нет. Борис, я не понял, о чем ты говоришь. Если это вопрос ко мне, то он вообще не по адресу. Поддержим Башламов. Делай, Ибрахим. Ажису, Альш. Кто поддержал, сейчас скажу тебе, есть ли у нас кто-нибудь еще. Сейчас как раз эфир, кто поддержал наш канал, я тебе скажу. Буябать. Нет, все. Это все, что есть. Это 4 человека, которые нас поддержали. Ну, ничего, одна книжка, как говорится. Ибрахим, ну, асфак в любом случае. Как мы знаем, у нас поддерживать своих блогеров или поддерживать своих людей, у нас нету такого понимания. Поэтому, вот иду. Башлам, почему Академия наук не пишет историю? Амин Тесаев за всех их работает. Я не знаю, Амин Тесаев не работает там уже, это я знаю точно. В Академии наук работают, может, до нас они не доходят, в каких-то там своих кругах есть, наверное, и книги есть, и пишут. Я не могу сказать ничего про Академию наук.
Ни плохого, ни хорошего, честно сказать. Взаимодействие с ними у меня минимально. Не потому, что я не хочу, а потому что, возможно, они, ну, наши ученые, они немножко такие высоко в облаках, им не до челяди земной. Я тебе исторически выражусь так. Челядь земная им не интересна. Башлам, историк Ашаев пишет, что у горных акинцев село Нашхой было. В книге о сердце Чечни Нашхойцы, может, это акинцы. Ну, для начала, Ашхалид Ашаев не историк, это для начала. Вот, все-таки это разные вещи. Он больше лингвист, он не историк. Нашхой это не акинцы. Лам Экке это отдельный тейп, Нашхой это отдельный тейп. Акинский тухум это совсем другое. Это плоскостные уже там. И Вашхой, и Экке, и остальные тейпы вместе взятые ауховцы. Поэтому это немножко разные темы. Но сейчас я не могу уже сохраняться, я пытаюсь быстро конец добить, потому что, к сожалению, сегодня трафик даялой. У тебя есть знакомый Хусейн и Ислам. Ты это мне знакомый Хусейн. У меня знакомых очень много Хусейнов и Исламов. Но о кого ты говоришь, я не знаю. Мы понимаем ингушские корни. Обидно тоже, да, это Башлам. Терлуай, кто такие? Тирвай, не Терлуай, правильно говорить, Тирвай. Это исконно Нохчи Тухум. Тейп, это наша гордость, это наши и строители башен, и воины. Это наш Тухум Терлуай. Так что это наш Башлам. Расскажи, почему чеченцы предали Зелимхана Харачевского, и почему он укрепился в Ингушей? Правдару. Ну, для начала, чеченцы не предали Зелимхана. Зелимхан передвигался везде. Зелимхана искали власть. Если ты говоришь про предательство, предали его и ингуши тоже. Если ты так, твоими словами сказать. А Юйцек Хабарю, ты просто болтун и балабол для начала. Чеченцы не предавали Зелимхана. Зелимхан Харачоевский был любим своим народом. Он был чеченским Робин Гудом, не ингушским. Не надо тут рассказывать свои сказки и басни. Вот, достойный сын чеченского народа. То, что его искали, что он скрывался, переходил из одного места в другое, ну и что, да, это было. Он перемещался. Точно так же перемещался и как Хасуха Магомаду. Последний обрек. Вот. И тот, и другой скрывался у чеченцев. Ему помогали едой, там, одеждой. Мне буквально недавно рассказали случай про Хасуху Магомадова, который скрывался у одной семьи. Сейчас я не буду называть фамилию, но, по крайней мере, они из Чеберлоя. Вот. Поэтому не нужно говорить того, что не знаешь. Зелимхана искали очень многие. Вот это байка и сказка о том, что Зелимхана предали свои же чеченцы, сдали его и так далее, это тоже является фитной и бомбой заложенной. Точно так же фитна и бомба специально заложенная, что якобы бой с Харабиноевского взяли тоже, взяли там чеченский тейп какой-то там присутствовал. Это сказки. То, что его жена залила ему в ружье и в его ножны соленую воду, и они заржавели за ночь, это тоже сказки, ерунда. Чтобы назвать, чтобы оскорбить тейп жены Байсангура Биноевского. Ну, эти все, это, я знаю, почему это делалось. Я знаю. Могу пояснить, почему это делалось. Для того и разрабатывалось все, и делалось, чтобы стравить
один чеченский тейп с другим чеченским тейпом, чтобы друг друга убивали, чтобы всегда была междуусобная война, чтобы никогда барт сахалит, пачал сахалит, няк сахалит, муак сахалит, барт сахалит. Вот для чего это делалось. И все время, на протяжении всего времени, он дальше барт хильч, цана этто хильч, дабьор хильч, Аллах дар этто бир бой хуш, нохчиш иш лурботи хуша и хундина. Правдоруб, хо хай пючучу, ты мне свои сказки не рассказывай. Я знаю и про Борщикова знаю, и про все остальное знаю. Он Хуаксон дицдел. Не Борщиков его сдал. Борщиков был царским офицером. Не надо мне рассказывать. Я не защитник Борщикова. Я не защитник Топы Чурмоева, Арцу Чурмоева. Я не про то совсем. Но не было этого. Не сдал его, ни Борщиков не сдал. Если ты говоришь, и он там султан алязину кока, султан Тукиэль, давайте сделаем так. И ты, и султан Туки, который говорит, что его Борщиков сдал, вы можете поклясться на Коране, что это сделал Борщиков, что Зелимхана Харачоева сдал Борщикова. Оранда Кюгдина Дуйба еще. Давай проверим. Ашимой буи, асабор бушу цавинает. Асбах Борщиков у меня никто. У меня родственников нету там. Но я могу поклясться. Давай. И ты, и вот этот Туки, который написал. Давайте вместе пойдем в мечеть, ламаз, мы поклянемся на священном Коране. Я, знающий и документы, и книги, что этого не сделал Борщиков. Борщикова ненавидели то, что он был на стороне царской России. Вот и все. И то, что Зелимхан, вы что думаете, что Зелимхан Харачоевский не мог убить Борщикова? Зелимхан Харачоевский, легендарный абрек Зелимхан, не мог убить, или не знал о Борщикове, или не мог убить его, или что он не скрывался, что Борщиков не помогал Зелимхану Харачоевскому, или семья Борщикова. Вы не знаете ничего, вы знаете книгу Мамакаева, вы знаете то, что вы думаете, сплетни народные и все. Мат элдита, эрснуай, харачуай, эхшбатуай, гоушия, питандина, гоушия, цимуйлич, гоушия, питандина, латитиц и анит харчилия шумшушу. Шопит не нахто. Но аса сен хушкия продабашик. Садуйба ищу, сун зелем хдухуиз, сун Борщиков милу цара. Я знаю про него, что это был царский офицер. Не более. Он был высокий, статный, красивый. В то время он занимал определенный статус, а горцы, чеченцы не любили, когда работали на царскую Россию. Тем более с учетом, что Зелим отстреливал их. Но вы не подумали, почему Зелим не мог его убить или убить других? Не подумали, потому что вы не знаете ничего. Тот, кто предал Зелимхана Харачоевского, был найден и ликвидирован его сыном, который работал сотрудником НКВД, если я не ошибаюсь. Вот. Он нашел, и об этом знают. Да, любители там сундикха, хундикха, бош, но из всех документов, которые я видел, всех, валлахи, биллахи, таллахи, там ни в одном месте даже не фигурируется. А я знаю, что это бы сделали даже ради того, чтобы все время у них была междоусобица, это ипниш оуши байта, халак байта, царь Илилурдар, и Ишдалхари, и Язейд. Но это сделал только один человек, писатель. Я не хочу называть его фамилию, но да ладно.
ему в судный день воздастся за это тоже. Башлам, я, то есть, имел в виду, наш Хуай может потомки акинцев, если у акинцев были акинское село Нашхуай. Нет. Я понял, о чем ты говоришь, к сожалению, нет. У Нашхуай, насколько я знаю, это ДНК опровергает. ДНК проект опровергает. Почему? Потому что по ДНК Нашхуай не являются носителями L3. А акинцы, ламакинцы в основе своей большинство L3. То есть, не знаю, в процентном соотношении, может, 90% L3. И что? Ладно, Вежрей, начнем с того, что огромная благодарность. Ибрahim, вырежи кусок из видео Highlook Show после этой загрузки. Закинь в Инстаграм или Сунхаята минутная ссылкой на YouTube канал. Если вы хотите посмотреть стрим, переходите на YouTube канал Албула Хая Зайрис. Варианты есть очень. Чукосаревош. Шун Масарна Дейри Схил. Особенно огромная благодарность 4 братьям, которые задонатили и помогли нашему каналу. Я постараюсь, иншаллах, из них, по крайней мере, купить одну хорошую книгу, если... И постараемся сделать завтра эфир. Завтра эфир будет в 22:00 или же телеграм-канале, или же инстаграм-канале. Я очень хотел в инстаграме, потому что когда ты делаешь в инстаграм-канале, там есть несколько, по крайней мере, братьев, которые очень активно пишут, работают в инстаграм. В ютубе более старшее поколение. Вот. Поэтому огромная благодарность всем, кто поддержал, кто задонатил, но все, как мы с тобой говорили, как и ты мне рассказывал, видишь. Да, и я хочу сегодня обрадовать всех, кто еще остался в эфире и кто посмотрит этот эфир. Уважаемые мои братья и сестры, огромная благодарность всем тем, кто подписался на наш YouTube-канал, кто лайкает, оставляет комментарии, продвигает. Я хочу сказать вам очень важный один момент. Наше видео просмотрело 7 760 000 человек. 7 760 000 человек. Это просмотры наших видео. Официальная статистика ведется на Ютубе. За последний год очень хорошо просто зашкаливает. Есть некоторые ролики, которые просматривали по почти что 200 000 раз. Все идет великолепно. Подписывайтесь, приглашайте. Нас уже плюс-минус 15 000. Мы идем неплохими темпами. Материала у нас много. Да, я и Ибрahim постараемся, это статистика от Ибрahima, как говорится, постараемся вас радовать, показывать все больше нового, интересного. Очень много видео, очень много карт. Еще над новыми роликами работаем. Главное, не спешите. Да, не скотч бармяха, тхайкер, это хларитер, жим дидушун. Еще раз повторюсь. 4 нашим братьям, которые сегодня задонатили, шундал сидуэл, бодиснег, эзашка соду летел. Аж динеге суна цаумаца дина шунаш, я суна гона остал целяться шун. Вы помогли непосредственно частицы нашей истории. Да, мы будем делать все, чтобы вы были рады и гордились нами. Не забывайте подписаться на инстаграм-канал Башлам.39. Башлам.39 лайв в ТикТоке, в Инстаграме, в ВКонтакте, в Телеграме, в Фейсбуке, в Твиттере. Везде мы выкладываем все, что касается нашей истории, наших традиций, культуры.
боевых действий, культурные какие-то моменты, выступлений культурных деятелей, имеется в виду. И иногда закидываю даже спортсмены, которые старые. Все, что касается нашего народа, позитивное, хорошее, показывающее наш народ таким, каким мы есть, достойным. Всех, не меня, не мой канал. Это Нохчи канал, Нохчи народа канал, чтобы вы знали. От того, что там записано Башлам.3 мое имя, и это имя тоже не мое. Это имя моего народа. Нохчицею Башлам. Суни Тиларх. Шугар Хаяц. Тилен Маейс, мой Омер Хаяц. Дал Сидуаль Бюстал Декалиот. И всех, кто смотрел эфир, я прошу ради Всевышнего Аллаха простить меня. Всех вас я прошу простить меня. Если я ошибся или каким-то образом неправ был, я прошу прощения. Я не хотел и не оскорблял ни народы, ни тейпа, ни фамилии. Я лишь пытался излагать историю так, как ее мы изучаем, смотрим, читаем. И иншаллах, поверьте, мои друзья, если вы думаете, что у меня нет материала, негатива, валлахи, у меня столько фейков, которых опровергнуть. Просто я из-за того, чтобы люди не были агрессивны, их не закидываю. Начиная от еды, заканчивая песнями, танцами и историческими моментами, и уж что говорить об остальном. Юшун. Просто я дозированно это выкладываю. А бьюхумши, какие-то другие вещи я делать не буду. Это не мое коня. Я все, что касается только истории. Кого мог, оскорбил. Ты оскорбился, потому что у тебя знания с гулькин хвост. Больше я никого не оскорбил. Понимаешь? У тебя столько мозгов, сколько тебе Бог дал. Дал какие тобой, дал маршал Долтман. Я никого не оскорблял. Я говорил только там, где есть факты, исторические документы. Хотите поговорить? Приходите, нажимайте кнопку, заходите, как это, чат-рулетка, я спрошу, обязательно, чат-рулетка, или как это Ибряева называется, чтобы могли зайти в эфир со мной поговорить, и если вдруг забьюхнущийся стоит, да, я говорю, а так пускай заходит. Главное, не материтесь, ведите культурно, любой человек может зайти пообщаться, никаких проблем нету. Вот, как мог оскорбил Баха, Делда Яцаид, то, что нас называли, оскорбляли, все, что вот так вот. Выхлят свой хунда оле, ой, человек оскорблять вашу. Царь шейну агдийцы, царь оскорблять вашу. Вот так и живем. Да, Сидуаль, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ибраим Хунда, Дерес Хил, всем модераторам, которые помогали Ибраиму, Шудал Духдах Дуэл, Дал Сидуаль, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бюстал Дек Алеугил. Еще раз прошу прощения, если я кого-то каким-то образом задел или оскорбил. Я прошу меня простить ради Всевышнего Аллаха. Я нисколько не хотел вас оскорбить, задеть или унизить. Я просто вам рассказываю историю, так, как ее знаю, как мы ее читаем, как ее видим. Адикюэль Машаль. Ибраим, инсар, отключите число, сохраните рюер, а нас веген, отключите миорас. Не истетау еще и сэр, худо что. Ибраим, напиши мне, скажи, сохраните худо сэр. Просто выйти и все, он сохраняет это видео. Все.